выходим только с одной точки. Если вы вышли, например, с телефона или с компьютера, оставьте что-то одно, либо с телефона, либо с компьютера. Слушайте, чтобы другие участники тоже могли подключиться к нам. У нас максимальное количество участников 300 человек, которые могут зайти на платформу и стать участниками нашего заседания. Если мы зашли с 2 точек, получается, заняли 2 места участников, и некоторые педагоги-психологи не смогли в прошлый раз подключиться, потому что не вошли в количество участников этой мыслимой лимиты. Хотя по, скажем так, активным участникам у нас сейчас, например, 174 участника к нам подключились. Надеюсь, что будут еще подключаться. Ну, так скажем, освободите одно место для тех, кто желает. Кроме того, следующее объявление. К нашему веб-заседанию подключатся педагоги именно школы номер 2 Вильгарта. По их просьбам мы включаем их в такое обучающее мероприятие, событие по профилактике аутоагрессивного поведения, поскольку проблема эта актуальна для школ, для классных руководителей, как взаимодействовать с детьми, которые в той или иной мере проявляют признаки аутоагрессивного поведения. Что еще хотела сказать из таких? В чате, пожалуйста, пишите ваши вопросы. Наши дорогие коллеги Наталья Александровна, Ольга Валерьевна будут тщательно следить за тем, чтобы все вопросы были переданы ведущим нашего заседания. Сегодня примут участие в нашем общении врачи-психиатры, медицинские психологи и кандидат даже медицинских наук Жанна Евгеньевна Каратаева, чтобы частные психологи, психологи практики, которые непосредственно сталкивались с явлением вот этим аутоагрессивного поведения на своем собственном опыте, в личном общении с суицидентами. Поэтому будьте настроены на то, чтобы внимательно слушать, воспринимать ту информацию, которая будет от них звучать, задавать вопросы, будьте активны, чтобы те вопросы, предложения, замечания, рекомендации от вас были услышаны нами, и результатом заседания сегодняшнего будут, опять же, те шаги, которые будут документально закреплены не только в итоговом письме по РМО, но и будут, скажем так, основой для документа, поскольку в настоящее время вот есть такие разрозненные, скажем так, документы немножечко исторического характера по профилактике суицидального поведения. Хотелось бы, чтобы, например, алгоритм действия в случае выявления суицидальных признаков или алгоритм действия по профилактике были документально закреплены, чтобы мы с вами были в какой-то мере защищены и знали, что вот чем, скажем так, уверенно апеллировать при обращениях внешних организаций, типа комиссии по делам несовершеннолетних или прокуратуры, Следственного комитета, чтобы мы знали, что вот мы четко делаем вот эти мероприятия и действуем по инструкции. Вот это хотелось еще сказать. Значит, будьте активны. Материалы будут доступны на нашем сайте, на сайте центра. Центр наш называется Республиканский центр психолого-педагогической, медицинской, социальной помощи. Если вы не знакомы с нашим адресом, просто забивайте в строке браузера «Республиканский центр психолого-педагогической медицинской помощи», выскакивает наш адрес, и вы вкладочку ищете там, которая называется «Республиканское методическое объединение педагогов-психологов», и там все материалы по нашим заседаниям выложены и за этот год, и за прошлый год. То есть вы сможете сориентироваться, я думаю. Что еще? Значит, по сертификатам за участие вы, опять же, получили письмо о
о том, что проходит такое заседание. И в данном письме есть ссылки на регистрацию, на прохождение к месту заседания, скажем так, в нашу веб-комнату. И вторая ссылочка – это заявка на получение сертификата. Вы можете уже заявочки заполнять, и мы обязательно отреагируем на ваши просьбы. После 7 февраля заявки уже приниматься не будут. Мы вещаем с вами с платформы Профми. Нам любезно помогает Центр Коми, Республиканский институт развития образования. Очень благодарны, что у нас такое тесное, доброе, дружное сотрудничество. Так, что еще хотелось бы сказать по техническим вопросам. Громкость звука я сказала, вы регулируете самостоятельно. Если у вас какие-то проблемы возникают, значит, проблемы в вашем компьютере с вашим интернетом. Плохо видно, слышно, зависает и так далее. Придется либо перезагрузить страничку, обновить, да, либо послушать и посмотреть все материалы через YouTube-каналы, ссылочку мы потом прикрепим, все материалы и видео будут приложены и размещены на сайте нашем и на сайте КРИРО. По программе. Сегодня, к сожалению, не сможет присутствовать Любовь Васильевна Кемпицкая, ответственный секретарь комиссии по делам несовершеннолетних по Республике Коми, поскольку у нас что-то случилось с IP-телефонией, перебои с интернетом, и, к сожалению, она с нами пообщаться сегодня не смогла. Поэтому я передвигаю свое выступление вперед, и будет приветственное слово от меня. И что бы хотелось в этой связи сказать. Тема совершенствования деятельности по профилактике аутоагрессивного поведения. И еще раз повторюсь, что результатом нашего заседания будет не только получение каких-то практических советов от специалистов-практиков, но и выработка документальных материалов, документов по работе в этом направлении. И поэтому ваша активность здесь, мне лично, как вот специалисту, который будет этот вопрос продвигать на уровне республиканском, очень важен ваш совет, ваши рекомендации, ваши предложения и просьбы. Что бы вам хотелось в документах увидеть? Это алгоритм по действиям в рамках суицидальных каких-то признаков, да, от обучающихся воспитанников и по профилактике аутоагрессивного суицидального поведения. Я хочу сказать, что на уровне республики в конце прошлого года был издан приказ Министерства образования Республики Коми от 29 декабря 2020 года, номер 806, об утверждении комплексного плана по совершенствованию системы профилактики суицида среди несовершеннолетних на 2 года, на 2020 год и 2021 год. В этом документе есть такие для нас направления. Понятно, что это будут мероприятия с педагогическими работниками, родителями, детьми и информационно-методическое сопровождение. Что для нас важно в этом документе? Я думаю, что с итоговым письмом этот приказ будет доведен до вас, если вы с ним еще не знакомы. Кроме проведения педагогических советов, вот, заседаний, РМО, каких-то мероприятий информационного характера, обучающего характера, что здесь важно для себя отметить? Во-первых, мы закрепляем по обучающимся проведение педагогического наблюдения постоянно и психологическую диагностику склонности к аутоагрессивному поведению. И
в министерском, получается, плане, комплексном плане данная работа стоит дважды в год. В начале и в конце учебного года осуществляется образовательными организациями. И, соответственно, будет осуществлен мониторинг. Также 2 раза в год. Форма еще нами разрабатывается, но в ближайшее время мы с вами в этом деле будем участвовать. То есть посмотрим, да, педагогическое наблюдение и диагностика психологическая. Материалы для диагностики еще обсуждаются, какие методики использовать. Это будет СУНГ, это будет БЭК, там или еще какие-то методики. Да. Сегодня мы об этом поговорим, какие методики наиболее эффективны для выявления не только депрессивных состояний, но и вот склонностей именно к аутоагрессии. Что именно держать на контроле и дважды в год это делать и предоставлять информацию о группах риска, куда предоставлять, как предоставлять. Вот это нам сегодня надо с вами обсудить. Если у вас есть предложения, вы опять же можете их в письменном виде на адрес нашего отдела, отдел ППС @mail.ru, этот адрес уже, наверное, прекрасно знаете. Ваши предложения, пожелания прислать. Дальше. Ну, это такая важная веха, которая сейчас будет закреплена именно на уровне Министерства образования Республики Коми. Проведение профилактической работы, соответственно, диагностические исследования проведены, на их основе профилактическая работа организуется. Я думаю, что у вас ведется работа планомерно по профилактике аутоагрессивного поведения, проведение тренингов, организация работы образовательных организаций по плавному переходу детей на экзаменационные мероприятия, да, в условиях прохождения государственной итоговой аттестации, работа школьной медиации, служб школьной медиации здесь прослеживается постоянно. Для родителей тут, в принципе, указывается деятельность республиканских консультационных центров, проведение информационной работы о том, что где, когда и в каком формате можно получить бесплатную психологическую помощь. Вот такого плана. Значит, самое важное, на что здесь нужно обратить внимание, то, что будет дважды в год проведен мониторинг, и нам с вами в первом квартале нужно будет утвердить алгоритм действий сотрудников при выявлении обучающихся склонных к аутоагрессивному поведению. И в случаях, когда мы ведем профилактику. Вот, плюсом является то, что в результате этого плана, реализации этого плана будут разработаны модули программ повышения квалификации по различным темам, например, комплексная профилактическая работа с детьми и молодежью, находящейся в группе риска, суицидальное поведение подростков, детей, основы профилактики, восстановительной медиации, организация действий педагогов по раннему выявлению деструктивного поведения, классный руководитель, руководитель класса, проектный подход в управлении классом и так далее. То есть выявление лучших практик здесь заложено. Поэтому в этом году можно ориентировать наши конкурсы «Пси-перспектива»,
например, да, здоровье, ответственность, выбор именно на эту тематику, чтобы нам, скажем так, выявить лучший опыт и представить его для трансляции в образовательной организации республики. Так. Значит, вы внимательно ознакомьтесь. Вот у нас есть еще такой пункт. Создание серии баннеров, комиксов, мультипликационных роликов с главными героями комиксов и так далее для тиражирования в социальных сетях. У нас есть такой конкурс «Мы за здоровый образ жизни». Есть такой конкурс на региональном уровне и на федеральном уровне. Это конкурс «Стиль жизни и здоровья». И в рамках этого конкурса было в прошлом году представлено очень много работ, которые, скажем так, нам пришлось немножечко потрудиться для того, чтобы найти материал для изготовления баннеров социальной рекламы, которая сейчас можно видеть на улицах города Сыктывкара. Чуть-чуть позднее Наталья Александровна вам об этом конкурсе расскажет и о тех требованиях, которые нужно выполнить для того, чтобы попасть на всероссийский конкурс. Вот вы, в принципе, видите, сейчас загружается один из баннеров, который, наверное, где-то в районе Максия в Сыктывкаре можно увидеть на улице, на трассе, на Октябрьском проспекте. Данные баннеры, они ориентированы на, видите, да, слоган какой: «Семья начинается с детей», на развитие семейных традиций, сплочение, скажем так, в этом направлении детей. Указаны авторы работ. Видите, что у нас на баннере в городе Сыктывкаре работа ухтинской ученицы Карипанова Александра, 9 лет, «Зимние забавы». Понятно, что сейчас зимняя тематика, может быть, весенняя, летняя тематика, то есть будет таким образом обновляться серия таких билбордов, да, на улицах города. И хотелось бы, чтобы работы были красочные, яркие, привлекательные по сюжету и смысловой нагрузке, ориентирующие зрителя на размышления о том, что важно сейчас в настоящее время, какие ценности в нашем мире должны быть на первом месте. Проблема аутоагрессивного поведения у нас лежит в областях не только в педагогической, психологической, а скорее всего, что это все-таки в большей степени психиатрическая проблема, если мы говорим об истинном суицидальном поведении. И хотелось бы сегодня разобраться в том, что где истинное суицидальное поведение, а где все-таки какие-то подростковые переходные явления, да, где идет привлечение внимания, а где истинное желание уйти из этого мира, мир иной. И хотелось бы в этой связи дать слово представителям Коми республиканской психиатрической больницы Марии Ивановне Ситер, врачу-психиатру, заведующему детским отделением Коми республиканской психиатрической больницы. Прошу вас подключиться. Вам слово. Доброе утро, уважаемые коллеги. Меня слышно? Все хорошо? Да, все хорошо. Значит, что такое аутоагрессивное поведение? К аутоагрессивному поведению относят разновидность агрессивного поведения, когда враждебные агрессивные действия
человеком направлены не на раздражающий его объект, а на самого себя. Сюда относятся самоунижение, самобичевание, нанесение себе физических повреждений. И уже в тяжелых случаях идет речь о суицидальных попытках. Значит, мы здесь говорим о подростковом возрасте, потому что он является самым уязвимым, так как в подростковом возрасте происходит гормональная перестройка, пубертатный криз. Эти подростки очень чувствительны к критике, у них происходит самоосознание себя как личности, самокопание, эмоциональная неустойчивость, может быть, перепады настроения по несколько раз в течение дня. И, конечно, для подростков самое важное – это поддержка со стороны близкого окружения, это прежде всего семья, педагоги и все люди, которые находятся с ними рядом. И также важно, чтобы подросток был принятым в среде своих сверстников. Значит, чтобы произошло аутоагрессивное поведение, здесь есть несколько факторов. Один из – это внешние факторы, чаще всего это психотравмирующая ситуация, и внутренние факторы – это личность, которая подвержена данной ситуации. Психотравмирующая ситуация – это чаще всего острая ситуация, острый стресс, может быть, потеря близких, предательство близких друзей, непонимание в среде сверстников, какой-либо острый конфликт. Длительная психотравмирующая ситуация, например, когда идет длительное отвержение в среде сверстников у подростка или длительный конфликт с родителями может потом в дальнейшем привести к суицидальной попытке. Также к внешним факторам может быть какое-либо, это реже встречаемся в нашей практике, редко с этим практически, может, даже не встречались, какое-либо соматическое заболевание, и оно вызывает уже сопутствующим, приводит к депрессивному состоянию. Но чаще всего это острая или длительная психотравмирующая ситуация. Подвержены не все подростки суицидальному поведению. Чаще всего это личности эмоционально неустойчивые, которые имеют слабый волевой контроль и не привыкли как-либо бороться со стрессом. Не знают, как решать стрессовую ситуацию, не могут контролировать свое эмоциональное состояние. Также подвержены тревожно-мнительные личности, зависимые, которые сильно зависят от мнения окружения, от мнения близких людей. И еще можем сказать о внутренних факторах. Это мы в клинической среде часто встречаемся, это уже, можно сказать, пациенты, имеющие психические расстройства эндогенные, и когда уже по определенным, можно даже сказать, психическим отклонениям происходит, по бредовым моментам происходит суицидальная попытка. Но это тоже не так часто встречается. Значит, по классификации виды суицидального поведения, то есть виды аутоагрессивного поведения, что туда относится? Это суицидальное поведение, когда осознанные действия направлены на лишение себя жизни. То есть подросток проводит те или иные осознанные действия. Есть суицидальные эквиваленты, когда определенные действия неосознанно приводят к психическому или физическому саморазрушению. Что сюда относится? Это девиантное поведение подростков, алкоголизация, курение, употребление наркотических веществ, психоактивных веществ. То есть, чтобы решить какую-либо стрессовую ситуацию, подросток потихоньку уходит в алкоголизацию, начинает употреблять наркотические, психоактивные вещества. И тоже часто мы встречаемся в своей практике с несуицидальными аутоагрессивными действиями. Это нанесение порезов, чаще всего это поверхностные порезы с целью
снятие напряжения, когда подросток, вот он не знает, как бороться с психотравмирующей ситуацией, с сильными эмоциями, с гневом, с раздражением. И чтобы снять это напряжение, он наносит себе, соответственно, те или иные физические повреждения. Значит, вот могу сказать небольшую статистику. Вот за 2020 год к нам вот в отделении, если с аутоагрессивным поведением, поступало около 8 подростков. И уже за 21 за январь, там, можно сказать, вот была тоже пациентка с района с истинной суицидальной попыткой. Значит, что в основном, как поступают дети? Дети поступают по направлению психиатра амбулаторной службы, обращаются обращаются педагоги, родители, психиатр направляет в стационар. Сразу вот, как правило, если вот есть уже аутоагрессивное поведение, суицидальная попытка, вот даже на амбулаторном этапе, там мы не разделяем истинное это или, может быть, аутоагрессивные действия не суицидального характера. Если есть самоповреждение, психиатр амбулаторной службы сразу рекомендует стационар, чтобы уже на базе стационара пройти полное обследование и исключить вот истинный суицидальный риск. Значит, дети поступают, вот хочется также сказать о правовых моментах. Если ребенок до 15 лет к нам поступает, то здесь согласие дают его законные представители. Это родители, здесь достаточно согласия одного из родителей. Или если это ребенок проживает в государственных учреждениях, тут дает согласие директор детского дома на госпитализацию и на амбулаторном этапе на осмотр психиатра, диспансера. Если это подросток уже 15 лет и старше, вот у нас отделение до 18 лет, с 15 до 18 старше, то здесь требуется согласие самого подростка на осмотр психиатра, на госпитализацию, обследование и при необходимости на лечение. Если, допустим, законный представитель, если такая ситуация, не дает согласия, вот не хочет, чтобы ребенок, подросток осматривался психиатром или госпитализировался, вот если поступает к нам в стационар такой ребенок, здесь решение принимает комиссия врачей-психиатров в составе замглавного врача, и тут уже решается вопрос о амбулаторном лечении, чтобы отпустить подростка под наблюдение амбулаторной службы, или решается вопрос о недобровольной госпитализации по суду. Но чаще всего это тоже встречается крайне редко, чаще всего согласие дает, подросток дает согласие или его законный представитель. Ну, что у нас происходит? Как у нас проводится обследование? Мы прежде всего при поступлении мы тщательно собираем анамнез. Анамнез собираем у подростка, у законного представителя, беседуем и разбираемся в причине, что привело к суицидальному поведению, вот какие были факторы, что к этому способствовало. В дальнейшем мы проводим обследование, полное психологическое обследование, Оксана Владимировна попозже все об этом подробно расскажет, и беседы, наблюдения, обследование других специалистов по необходимости, невролога. И уже в зависимости от ситуации мы продолжаем или психокоррекционную работу, и если есть необходимость, назначаем медикаментозную терапию. То есть не всегда есть показания для медикаментозной терапии, ее мы назначаем, если есть там депрессивное состояние, тревожное состояние, мы, соответственно, тут индивидуально подбирается лечение. Ну вот, вроде все у меня. Да, если есть вопросы, пожалуйста. Вопросов нет, но тогда вот передаю слово психологу, клиническому психологу детского отделения Костроминой Оксане Владимировне. Она продолжит. Да, добрый день. Я продолжу
Познакомлю вас немножко с опытом работы в профилактике аутоагрессивного поведения, которая проходит у нас на базе больницы Коми республиканской психиатрической в детском отделении. Да? Пожалуйста, помогите мне, слайд следующий. Ага, спасибо. Так, в 2018 году в республике был разработан комплекс мер, который направлен на развитие региональной системы обеспечения безопасного детства, на защите детства. В данном комплексе мер мы приняли участие, наши специалисты. Следующий слайд, пожалуйста. Разработали две программы. Первая программа называется «Навстречу друг другу». Она реализуется в работе с детьми, совершившими суицидальную попытку, склонными к суициду, и их родителями. И вторая программа – это программа на повышение профессиональной компетенции специалистов интернатных учреждений для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, называется «Мы вместе». Следующий слайд. В рамках программы «Навстречу друг другу» нами в отделении проводятся это беседы и занятия, а также тренинговые занятия для детей и подростков, чтобы снять уровень суицидального риска, повысить уровень их самопознания, поскольку детки и подростки не всегда знают о себе кое-какие моменты. Формирование жизнеутверждающих установок, что жизнь – это ценно и важно для каждого человека. Формирование установки на здоровый образ жизни. Также профилактику формирования вредных привычек и снижение уровня тревоги, даже преодоление страхов у детей более младшего возраста. Следующий слайд. В рамках этих программ мы используем как индивидуальную, так и групповую форму работы, используем и арт-терапевтические моменты, и используется кинестетический песок, сказкотерапию. Также создаем коллажи с подростками, да, на такие темы, как «Моя счастливая жизнь», «Я взрослый», «Пессии». И вот несколько, следующий слайд можно, слайдов следующих будет. Дальше, пожалуйста, поясните. И следующий можно еще слайд. Так, ну такая работа у нас ведется. Дальше. Вторым моментом – это беседы с родителями и законными представителями. Можно вернуться, с целью формирования благоприятных условий в семье для успешного воспитания детей, также для минимизации неблагоприятных факторов жизни, снижение количества конфликтов в семьях, повышение компетентности родителей в вопросах воспитания и конструктивных форм общения с детьми и подростками с особенностями развития, поскольку наши детки не всегда бывают вполне здоровыми, да, есть какие-то отклонения. Следующий слайд – это работа по снижению тревожности у родителей и законных представителей в период пребывания ребенка в стационарном отделении. Детки у нас лежат, бывают подолгу, месяц и иногда даже более, поэтому, конечно же, тревожность родителей повышается и ведется с этим тоже профилактическая работа. То есть оформляются стенды периодически, изменяются какие-то там показания, да, и новая информация вводится туда. Ну и, конечно же, проводят беседы врачи, чтобы родители не слишком переживали. Следующий слайд, пожалуйста. Ну, такие вот стенды. И следующий еще можно слайд. То есть и логопеды, психологи, преподаватели все у нас выставляют в наглядном виде. Да? Проводится также работа с родителями по умению распознавать факторы суицидального риска. Некоторые факторы я вам сейчас немножко озвучу, да, на что следует обращать именно родителям внимание. Желание умереть или убить себя, либо нежелание продолжать жизнь. Даже потом эта фраза звучит, как «я пошутил», обязательно нужно обратить на это внимание. Даже такие шуточные выражения все равно должны настораживать. Когда в жизни ребенка появляются какие-то увлечения, связанные с рискованным поведением, то есть когда высока вероятность причинения вреда как здоровью своему, так и своей жизни. Еще одним фактором – это резкое изменение поведения. То есть ребенок, например, стал неряшливым, начал раздавать свои дорогие ему вещи, потерял интерес к некоторым занятиям, которые он очень-очень любил в своей жизни, да, стал отдаляться от друзей. Тоже как фактор суицидального риска, на который нужно обращать внимание. Когда у подростка длительное время подавленное настроение, пониженный эмоциональный фон,
слушает депрессивную музыку, подолгу сидит за компьютером на сайтах непонятного содержания, да, и прячет эти сайты от родителя. Либо когда подросток становится более раздражительным, тоже нужно понаблюдать за своим ребенком. Конечно же, это наличие примеров суицида в ближайшем окружении, когда есть попытки суицида у значимых знакомых, либо сверстников, либо были попытки либо у родителей, либо у родственников ближайших, да, с которыми подросток хорошо общается. Ну и, конечно же, когда на коже рук или ног появляются порезы, независимо от того, хотел ребенок умереть, либо он хотел все-таки как-то снять свое эмоциональное напряжение, необходимо побеседовать с ним, да, и выяснить причины этих порезов. Следующий слайд, пожалуйста. Так, чтобы не всегда это проходило в форме беседы, и родитель послушал и об этом забыл, в нашем отделении выпускаются буклеты и брошюры, которые включают информацию о факторах суицидального риска, информацию о социальных службах и центрах экстренной психологической помощи, телефонах доверия, также информацию о вопросах воспитания детей с особенностями развития и особенностях взаимодействия с подростками. Следующий слайд. Эти брошюры у нас размещены в фойе отделения, они в открытом доступе, то есть родитель при поступлении или при выписке ребенка, либо посещении его в период госпитализации, эти брошюрки могут брать себе и уже использовать дома, да, чтобы это было наглядно для него, и он мог заглянуть периодически, если возникают проблемы. Следующий слайд. Для снижения эмоционального напряжения у деток и у подростков, также снижения тревоги и депрессии и сокращения сроков адаптации к отделению, снижению риска госпитализма у детей, поскольку лежат они достаточно долго, формированию установок на здоровый образ жизни, ежедневно педагогами нашего учреждения проводятся занятия с детьми и подростками в игровых комнатах, где они не только играют и выполняют какие-то домашние задания, да, и учатся, но и могут изготавливать подарки своими руками, как для себя, как для родителей законных представителей. Также организуются прогулки, игры на свежем воздухе. Ну и, конечно же, проводятся мероприятия как международным, российским, так и местным праздникам. И на следующем слайде немножко продемонстрирую, да, что делают наши дети в игровых комнатах. Следующий слайд. Ага. Дальше можно. Вот такие штучки выполняют, бисером плетут. Дальше рисуют, вышивают, шьют, да, к новогодним праздникам игрушки новогодние делают, которые мы потом вешаем в фойе на елке. Дальше. Ну, это была информация по первой программе «Навстречу друг другу». Сейчас немножко расскажу о второй программе работы «Это мы вместе». Это программа для педагогов. За последние 2 года нами были организованы выездные лекции в детский дом имени Католикова для детей-сирот и оставшихся без попечения родителей, также специальную коррекционную школу-интернат номер 3, и была организована командировка медпсихолога и психотерапевта в Выжимскую среднюю общеобразовательную школу. Следующий слайд. Программа эта рассчитана на повышение профессиональных компетенций работников, по выявлению суицидальных наклонностей и эмоциональных проблем у воспитанников, умению распознавать суицидальный риск, оказывать экстренную психологическую, первую экстренную помощь, да, для своих подопечных. И, конечно же, обучить каким-то навыкам работы по снижению тревожности и выявлению депрессии у детей и подростков. Следующий слайд. Немножко опишу ситуации опасные, на которые нужно обратить внимание именно педагогу, учителю, либо психологу, либо социальному педагогу, который работает с детьми, да, как в школах, как в садах, так и в учреждениях интернатов и детских домов. Во-первых, ситуации, да, опасные. Это отвержение сверстниками, травля, как в социальных сетях, так и в обычной жизни. Это когда вы замечаете, что ребенок стал хуже учиться,
либо он не стал хуже учиться, но ему стало требоваться больше времени для того, чтобы выполнять какие-то задания учителя, либо преподавателя, да. Если есть ссоры или острые конфликты со значимыми взрослыми, как с педагогами, как с родителями, как с тренерами, да, в секциях, если ребенок посещает. Конечно же, обратить внимание на несчастную любовь и разрыв романтических отношений. Очень часто детки именно поступают с этой проблемой в подростковом возрасте. Объективно тяжелая жизненная ситуация, когда произошла потеря близкого человека, либо возникло какое-то тяжелое заболевание, как у самого ребенка и подростка, так и у ближайшего окружения. Личная неудача подростка на фоне высокой значимости и ценности социального успеха. Нестабильная семейная ситуация, это развод родителей, конфликты. И если известна ситуация насилия в семье, тоже необходимо обращать на это внимание. Конечно же, смотреть, наблюдать за детьми и подростками, у которых произошло изменение, резкое изменение социального окружения. То есть, например, ребенок недавно поменял школу, да, либо недавно поменял детский сад. То есть он пришел в новый коллектив. Ну, уделите этому немножко больше внимания, чем в обычное время, да, когда он немножко пройдет адаптацию. Что делать учителю, если он обнаружил какую-то вот из этих опасных ситуаций? Во-первых, уделить внимание ученику, ребенку, поговорить с ним, спросить, может ли педагог ему чем-то помочь, и как он может помочь с точки зрения ребенка, да, что нужно сделать, чтобы ему стало лучше и легче. Да? То есть ни в коем случае не игнорировать и не проходить мимо. Далее, если вы чувствуете, что необходимо привлекать других специалистов, да, обратиться к школьному психологу, либо психологу, который работает в вашем учреждении, за помощью. Ну и, конечно же, если у вас есть возможность связаться с родителями, даже если вы не только классный руководитель, как здесь указано, да, но и обычный педагог из школы, и ребенок вам открылся, да, и рассказал о своей проблеме, то связаться с родителями и поделиться своими наблюдениями. Порекомендовать, конечно, обратиться к специалисту, если своими силами не справляетесь. Следующий слайд, пожалуйста. Таким образом, реализация этих двух программ, которые я только что озвучила, она способствует нам создавать более благоприятные условия для оказания реабилитации и помощи нашим пациентам, совершенствовать профилактику агрессивного и аутоагрессивного поведения на базе нашего отделения, снятию психоэмоционального напряжения и коррекции психоэмоционального состояния родителей и детей, а также осуществлять профилактику семейного неблагополучия, создавать благоприятную для воспитания ребенка среду, исключая случаи жестокого обращения в отношении них. И в завершение хочу сказать, что за последние 2 года, как реализуется эта программа, у нас не было случаев повторных поступлений детей и подростков с неоднократными суицидальными попытками и высказываниями. И последний слайд. Перенесите, пожалуйста, немножко включила сюда информацию о социальных службах и центрах экстренной помощи, телефонах доверия, где нужно. Да, в электронном виде мы предоставим в центр брошюрки некоторые. Насчет программы надо подумать. Или на сайте учреждения можете посмотреть, да, более подробно, какая есть, как она действует. Спасибо. Вопросы, да, если есть еще, пожалуйста, задавайте. Спасибо большое. Так, нас отключает, не отключает. Да, отключение. Да. Уважаемые коллеги, я передаю слово Жанне Евгеньевне Каратаевой, кандидату медицинских наук, ведущему врачу-психиатру Центральной психолого-медико-педагогической комиссии. Пожалуйста, есть слово. Добрый день, коллеги. Был очень полный, качественный, такой вот информативный доклад коллег из Республиканской психиатрической больницы. Мое сообщение, наверное, в большей степени обращено к психологам и, может быть, чуть более эмоциональное, чуть менее
как бы сказать, такое вот формальное. Ну вот давайте, значит, обсудим основные моменты, которые мне бы хотелось озвучить. Ну, в первую очередь, это классификация, психологическая классификация, то есть не медицинская, суицидов, факторы риска, как оцениваем, какие шкалы используем, что со всей этой историей делаем. Вот. И мы договаривались с Марией Ивановной, что мы очень четко попытаемся разграничить то, что мы оцениваем как суицидальный риск и как аутоагрессивное демонстративное поведение детей и подростков, для того, чтобы лишний раз не утрировать ситуацию и не направлять их на базу психиатров там, где вы можете справиться с ситуацией сами и должны где справиться с ситуацией сами. Итак, давайте посмотрим на классификацию. Итак, раньше классифицировали следующим образом. Суицид истинный, где целью является смерть. Суицид демонстративный, где целью является привлечение внимания. И суицид импульсивный, когда человек принимает это решение, не обдумав на фоне каких-то внезапных событий своей жизни, непланированный суицид. На данный момент вот эта вот классификация, она очень условная и, я бы сказала, так рискованная. А почему, мы чуть позже с вами обсудим это. Итак, давайте посмотрим на формы. Это антивитальные переживания, размышления об отсутствии ценности жизни без четких проявлений своей смерти. Ну, любимое мною, когда я рассказываю о суицидах, и известное всем вам стихотворение Лермонтова «Скучно и грустно», очень четко определяет вот эту вот суицидальную настроенность. Давайте вспомним текст и пообсуждаем немножко. «И скучно, и грустно, и некому руку подать в минуту душевной несгоды. Желанье, что толку напрасно желать? А годы уходят, все лучшие годы. Любить, но кого же? На время не стоит труда, а вечно любить невозможно. В себя ли заглянешь, там прошлого нет и следа, и радости, и муки, и все так ничтожно. А страсти? Что страсти? Их сладкий недуг исчезнет при слове рассудка, и жизнь, как посмотришь с холодным вниманием вокруг, такая пустая и, в общем-то, глупая шутка». Вот все ценности определены. Дружба, любовь, смысл жизни, желания, страсти и оценены как бессмысленные, обесцененные, а значит, совершенно непонятно, зачем жить. Как только вы хотите определиться с вопросами для подростка, а эти вопросы для него являются основополагающими, вспоминаем текст и задаем вопросы по тексту. Пассивные суицидальные мысли, фантазии на тему своей смерти, но не лишение себя жизни. Опять же, тот же Лермонтов. Выхожу один на дорогу, читать не буду, но суть в том, что я бы хотел забыться и уснуть, то есть смерть как сон. Не как завершающий акт жизни, а ощущение успокоения. Этот же текст звучит очень активно в демонологии Екатерины в «Грозе». Она говорит, что будут прилетать птички, будут приходить люди, будут за меня молиться, хорошо, спокойно, тихо. То есть вот он выход из ситуации, хорошо, спокойно, тихо. Суицидальные замыслы – это уже другая история. Разработка суицидального плана, когда подросток четко говорит: я повешусь, я отравлюсь, я брошусь с высоты, я порежу себе вены. Ну, то есть какие-то планы, иногда громко озвученные, иногда проговариваемые только с психологом, с мамой, с другом, озвученные где-то в социальных сетях. Я уже собрал себе таблетки, я уже вот. То есть озвучен суицидальный план, замысел. Суицидальные намерения. Это история, когда мы копим какие-то средства, определяемся, в какое время все это случится, проводим определенные мероприятия, спрашивая, когда ты вернешься, а точно ли ты в это время вернешься, а точно ли ты будешь на работе, а могу ли я пойти, а до какого времени мне можно гулять, если запланирован суицид где-то на улице. Если это истинный суицид, это не бывает импульсивная ситуация. Все спланировано. Место, время, действие. И
самое главное, проведены профилактические меры, чтобы никто не помешал. Если подросток активно озвучивает какие-то такие вещи и говорит, то есть он фактически сообщает, то есть это не ситуация профилактики, чтобы никто не помешал. Это готовность, чтобы было вмешательство на определенном этапе. Значит, внешние формы. Итак, самоубийство, сам факт суицида. Неважно, в какой он проявляется, каким способом он реализован, это намеренное, осознанное и быстрое лишение себя жизни. Суицидальная попытка, когда способ, выбранный подростком или взрослым человеком, не имеет значения, предполагает, что это смертью не закончится. Ну, вот такая нелепая история была какое-то время назад в детской республиканской больнице. Поступала девочка в очень тяжелом состоянии, с отеком мозга, с токсическим гепатитом, напившись противотуберкулезных таблеток. Она знала, что отчим пьет эти таблетки, считала, что эти таблетки там от кашля, что с ней ничего не случится, не понимая, что это препараты очень высокой токсичности. И, конечно, рассматривать эту ситуацию как реальный запланированный суицид не было возможности. Ребенок не мог адекватно оценить способ своих суицидальных действий. Прерванная суицидальная попытка – это когда суицид прерывается со стороны. Вошла мама, вошел педагог, вошел друг, залаяла собака, раздался телефонный звонок. То есть некие внешние факторы, когда суицидальная попытка прервана. Абортивная суицидальная попытка – другая история. Когда человек уже принял решение, например, напился таблеток, а затем позвонил в скорую или позвонил маме, или позвонил другу с сообщением, что вот он отравился, например, или принимает решение в последний момент, что нет, он этого делать не будет. Соответственно, все четыре внешние формы суицида нужно четко для себя оценивать. И если это была абортивная попытка, это одна история. Если это была прерванная попытка, это другая история. И, соответственно, уровень риска значимо отличается. Далее. Что мешает правильно оценить уровень риска? Это диссимуляция пациента истинных намерений, когда пациент говорит, или там ребенок, подросток, неважно, говорит, да я, в общем, и не собирался суицидать, я, в общем, совсем не планировал этого, просто вот решил всех попугать. Совершенно не надо в это верить. Совершенно не надо в это верить. Как раз в ситуации истинного суицида нас могут вводить в заблуждение. Защитное поведение. Не помню, не знаю, вообще не понимаю, почему так случилось. Я не собирался совершенно никаких суицидальных там действий предпринимать и так далее. Неадекватная оценка степени летальности избранного способа. То есть думал, что прыгну со 2-3 этажа, сломаю ногу, ничего не будут ухаживать, а оказалось вот так очень тяжело все. Недоучет пациентам случайных внешних обстоятельств. Планировал, что мама придет из магазина и как раз успеет вытащить, там, не знаю, из петли, оказать скорую помощь, перевязать резаную рану, а она задержалась где-то, лифт не пришел, поболтала с соседкой на лестнице, ну и так далее. То есть не было учтены все факторы, все случайности, которые могли быть. Естественно, история несчастных случаев. Ее тоже надо учитывать, когда мы расцениваем это как суицид. И привычную аутотравматизацию. То есть это вот наши любимые резаные раны левого предплечья, когда ребенок осознанно там ковыряет себе руки. Сейчас подростки это делают целенаправленно. Почему? Чуть позже расскажу. По поводу несчастных случаев. Была забавная история много лет назад. Мальчик и девочка в Жешерте, по-моему, решили выпить пивка на крыше дома. И вот они, значит, там по полбутылочки. Вдруг у девицы начинается выраженное психомоторное возбуждение. Она разбегается и прыгает с этой самой крыши этого самого дома. Я смотрела ее уже в отделении, выясняя, что произошло. Она говорит, я не знаю, я вдруг поняла, что я могу летать.
В процессе беседы выяснилось, что девочка принимает препарат от инфекционного заболевания, который блокирует алкоголь-дегидрогеназу. И очень маленькая доза алкоголя привела к тому, что у нее начался вот такой вот психоз. Это суицид? Да нет, конечно. Это история несчастного случая, совпадение обстоятельств. Вот так оно случилось. Далее. Мотивы суицидального поведения. А вот тут все очень психологически, все очень непросто по поводу мотивов. Стандартные мотивы, которые мы обсуждаем. Ну, крик о помощи. Если вы не будете меня любить, то я вот повешусь, отравлюсь. Причем это начинают сейчас говорить дети очень рано. И тогда давайте определимся с еще одним моментом. Итак, существуют так называемые 4 кризиса смерти. Первый кризис смерти – это 5, 6, 7 лет, когда ребенок вдруг узнает и понимает для себя, что он смертен. И тогда он начинает задавать вопросы. «Мамочка, а ты не умрешь? А я не умру? А мы не умрем? А что будет, когда мы умрем?» Ну и так далее. Вот такого рода вопросы. Я боюсь умереть, я не буду спать, а вдруг я умру? А вот обычной причиной начала кризиса смерти является какая-либо информация. Котик умер, хомячок умер, соседка на лестничной клетке, кто-то из близких родственников, в семье обсуждаются вопросы смерти. И запускается вот эта вот история. Это физиологическая норма, но после этого ребенок начинает слегка шантажировать. Я умру, я не хочу жить, я не буду так делать, я подавлюсь, я умру, я не буду пить твои лекарства, я отравлюсь. То есть страх смерти, сопровождающийся ситуацией шантажа. И родители в этом возрасте, 5, 6, 7, очень часто приходят вот с подобного рода жалобами. Ребенок говорит, что он не хочет жить. Второй кризис смерти – это 15, 16, 17. Именно тогда, когда дети начинают оценивать смысл жизни, зачем они живут, с какой целью они живут, что будет дальше, и имеет ли все это какой-нибудь смысл. Очень часто подростки обсуждают со мной следующее. Мы как в «Матрице». Вы за нас все решили. Сначала мы заканчиваем школу, потом мы получаем специальность, потом мы идем работать, потом мы женимся или выходим замуж, потом мы рожаем детей, потом мы, там, не знаю, воспитываем внуков, потом мы умираем. Я не хочу так, мне так не нравится, мне это не интересно, это ваша программа. Вот я хочу там до какого-то времени пожить, и все, и не надо мне этой вашей программы. Вот эта вот история матрицы, я думаю, что коллеги-психологи, да и просто родители сталкиваются с этим, с непониманием смысла жизни. Зачем? Следующий кусок – это протест и месть. Ну, из серии «Назло маме отрежу себе уши». Ты не пустишь меня на день рождения, так вот я повешусь. История буквально прошлой недели. Мальчик, страдающий эпилепсией, в стадии ремиссии, ремиссия давняя, стойкая, качественная, хочет получить права. Ребенку 17 лет. Все ровесники уже учатся в техникуме. Он начинает проходить комиссию, выясняет, что ему права не светят, ему об этом сообщает доктор. Он приходит и заявляет: я повешусь. То есть, бам, крушение всех надежд, всех мечт. Он не такой, как все остальные. И единственный способ, который он видит, когда ему доктор сказал «никогда». Он говорит: а когда можно получить права? Он говорит: а никогда. Ну вот, какой смысл дальше жить? Все, жизнь закончилась, прав нету. И месть. История мести очень часто звучит в самых разных литературных произведениях, в русском фольклоре, в песенном жанре. Ну вот один из известных таких любимых народов, наверное, «Окрасился месяц багрянцем». История. Вышли в море, и она ему четко говорит: ты мне изменил, поэтому вот мы тут сейчас вместе с тобой потонем. Ну, собственно, эта ситуация решена. Суицид из мести, из вредности, из невозможности увидеть другой какой-то вариант. Избежание непереносимой жизненной ситуации. Развод, уголовное наказание
тяжелое соматическое заболевание, ну и так далее. Нежелание оказаться, например, в тюрьме. Мы с вами часто видим эти репортажи по телевидению, что там осужденный или преступник, или подозреваемый вот, покончил с собой. Да, и вот именно для того, чтобы избежать каких-то последствий, дальнейших последствий. Мы с этим сталкивались и у нас в республике, и в России, и, соответственно, за рубежом мы регулярно сталкиваемся. Всех пострелял, но потом чего? Потом уже и сам. Избежание страдания. Страдания такие, которые человек с его точки зрения перенести не может. Я не хочу страдать, я не хочу жить. История онкологических заболеваний. История ситуации выставления диагноза СПИДа, например. Ну и так далее. Наказание самого себя. Часто наказание самого себя – это какие-либо ритуальные действия, ритуальные суицидальные действия. Религиозные могут быть суициды, самоистязания до летального исхода, собственно. Очень строгий пост, голодание без еды, то есть ограничение себя в еде и питья, и, в общем, жертвоприношение или героический суицид. Его ведь тоже никто не отменил. Это ситуация, когда человек осознанно жертвует собой для того, чтобы спасти других, то есть для чего-то или для кого-то, для идеи, для того, чтобы подтвердить свою какую-то идею, для спасения своих близких. Мы сталкиваемся с этим как с героями Великой Отечественной войны. Это последний чудесный, на мой взгляд, фильм «Огонь», где пожарные выпрыгивают из вертолета, понимая прекрасно, что он сейчас погибнет, сгорит заживо, для того, чтобы спасти этих детей, которые оказываются в вертолете. И да, героический суицид присутствует. Еще одна история романтического суицида. Романтический суицид Ромео и Джульетта. Те, кто постарше, помнят фильм «В моей смерти прошу винить Клаву К». Я сейчас вам расскажу еще об одной ситуации. Сейчас закончу вот суициды и хотела бы обсудить планирование или непланирование каких-то действий. Воссоединение. Мотив, исходящий из фантазии воссоединения с любимым человеком после смерти. Погиб близкий, умер близкий, внезапная какая-то потеря, утрата, я не хочу жить без него, без нее, моя жизнь потеряла всякий смысл, я хочу умереть, чтобы мы были вместе. То есть та тяжеленная, витальная тоска, которая возникает у человека, может являться причиной вот такого вот суицида, воссоединения. И отговорить бывает крайне сложно. Сталкивалась с такой ситуацией года 2 назад, убеждала девушку о том, что она никогда не встретится с погибшим своим женихом, который погиб за 3 недели до свадьбы. Крайне тяжело для молодой женщины ситуация. Я не хочу жить, я хочу быть с ним вместе. Ну да, вот такое вот решение вопроса. То есть это не безнадега, потому что если она погибнет или он погибнет, то вот тогда они будут вместе. Хочу вас вернуть к русской классике и к ситуации принятия решения о суициде. Пушкин «Египетские ночи». Итак, Клеопатра говорит следующее на бале. «Моей любви для вас блаженство, блаженство можно вам купить, внемлите ж мне, могу равенство между нами я восстановить. Кто к торгу страстному приступит, свою любовь я продаю, скажите, кто меж вами купит ценою жизни ночь мою?» Она предлагает выбор. Она, собственно, что? Ну, извините, берет на слабо. Рекла и ужас всех объемлет, и страстью дрогнули сердца, ну и так далее. И вот выходит 3 человека, 3 мужчины. Вопрос,
почему они принимают такое решение. Давайте посмотрим на эту ситуацию. И первый Флавий, воин смелый, в дружинах римских посиделый, снести не мог он от жены высокомерного презрения. Он принял жребий наслаждения, как принимал во дни войны он вызов страстного сражения. То есть это действительно ситуация на слабо. Женщина, царица Клеопатра, бросила вызов, и это гордыня, которую человек, воин, перенести не смог. То есть суицид гордости. Он ведь пришел на пир радоваться, пировать и вовсе не собирался суицидать, да, в этой ситуации. Второй. За ним Критон, молодой мудрец, рожденный в рощах Эпикура. Критон, поклонник и певец Харид, Киприды и Амура. То есть его философия «радуйся жизни», жизнь, люби любовь». Это самое главное. И все остальное теряет свой смысл. И вот ему предлагают высшее наслаждение, любовь царицы, которую он в другой ситуации не мог получить никак. И доказывая свою философию, он принимает решение, что он уйдет вот в высшей точке наслаждения. Любезный сердцу и очам, как внешний цвет, едва развитый последний. Имени векам не передал, и волонит и пух первый нежно оттенял, восторг в очах его сиял, страстей неопытная сила кипела в сердце молодом, и грустный взор остановила царица гордая на нем. Вот она история романтического суицида. Мальчик, молоденький, юноша, случайно, возможно, оказавшийся здесь, на Перу, с не очень, возможно, высокой самооценкой, и тут ему вдруг предлагают любовь царицы. Что может быть лучше? Смерть, да, потом смерть. И он принимает вот это вот решение. И царица говорит, свершилось, куплены 3 ночи. И жребий смерти их зовет. Поэтому далеко не всегда психологически это история депрессии, психического расстройства. Очень много психологических состояний, которые, собственно, могут привести к суицидальным действиям. И нам необходимо оценить вот этот самый риск и понять, это действительно суицидальная настроенность, это импульсивная история, это можно быстро отговорить, скорректировать, это нужно срочно направить к врачу-психиатру для лечения, возможно, фармакологического, возможно, стационарного, то есть варианты могут быть самые разные. Мы используем для этого интервью, клиническое интервью, и для того, чтобы правильно оценить, нужно понимать наши собственные ошибки во всей этой истории. Тревога и страх. Мы говорим о реакции психолога и врача, пока мы говорим не о клиенте, не о подростке, не о пациенте. Тревога и страх связаны с возможностью реализации пациентом суицидальных действий. Вдруг я не справлюсь, вот он тут сейчас со мной посидит, поговорит, выйдет и суициднет. И да, безусловно, это административное наказание, жалоба родственников, собственные муки совести. Да, это проблема, поэтому страх мешает нам реально оценивать ситуацию. Раздражение и гнев связаны с тем, что мы расцениваем озвученные намерения как манипуляции, суицидальный шантаж, суицидальное поведение, независимо от его мотивов и исходов. Презрение и обесценивание сообщений о планируемом суициде. Гипертрофированное чувство вины, связанное с ощущением причастности к суицидальным высказываниям пациента. Вы же сами говорили, что я никчемный, бездарный, ничего из меня не получится, что вы теперь мне отговариваете? Да, я никому вот такой вот бездарный, никчемный, пойду и повешусь. Вы же мне сами это только что сказали, что если ты так будешь, вот твоя жизнь там будет сломана, ни во что не превратится, ты ничего не достигнешь, вон будешь там сортиры убирать. Частые высказывания родителей, психологов, педагогов. Мы же сами о будущем уже все рассказали. Ну и чего дальше жить? А потом возникает ощущение, что мы причастны к этой, ко всей истории.
Еще одна проблема – мы избегаем вопросов о суицидальных намерениях. Вместо того, чтобы четко совершенно выяснить, как пациент собирается суицидать, ты что собираешься делать? Вешаться, травиться, резаться, сбрасываться, топиться. Что ты собираешься делать? Тогда мы можем, по крайней мере, оценить ситуацию. Рассказывает мальчик. Напились энергетиков. Решил пойти утопиться. На улице зима. Перед Новым годом. Они где-то там собрались, напринимались. Алкоголь является фактором риска, безусловно. Пошел на вычегду. Топал. Лед не сломался. Вот беда какая. Он говорит, дурак. Как замерз, говорит, как не могу. И вернулся, соответственно, домой. На этом суицид закончился. То есть, безусловно, способ, который выбирает подросток, имеет значение для оценки риска. Неверие пациенту. Врач не допускает мысли, что суицидальные высказывания могут быть реализованы. Враждебность к пациенту может проявляться как в открытом конфликте, в желании быстро избавиться от пациента, провоцирование его на действие уже хлопнуть дверью и уйти. И если вы хотите покончить с собой, почему же только руку порезали? Вот пойдите, возьмите нож и уже порежьте себе сонную артерию. Очень частая история, которую мы слышим. Что ты руку-то ковыряешь? Есть гораздо более такие прагматичные способы суицида. Ну, давай вперед. Ощущение собственной некомпетентности. Врач избегает или психолог избегает оценить риск суицида, суицидального статуса. И тогда, конечно, самое простое решение – это недобровольная госпитализация или добровольная госпитализация в стационар для того, чтобы не допустить, не спровоцировать или просто в воспитательных целях для того, чтобы у ребенка больше никогда не возникло чудной мысли демонстрировать свои суицидальные намерения. Особенности проведения клинического интервью. Коллеги из РПБ уже немножко об этом говорили, но давайте вот чуть-чуть вернемся. Итак, неотложность. Подросток озвучивает свои суицидальные мысли, это неотложно. Соответственно, есть необходимость найти время и с ним поговорить. Эмпатическое отношение, то есть в чувствовании, попытаться понять, что же чувствует. Баланс открытых и прямых вопросов. Не надо ходить вокруг и около. Надо задавать вопросы по существу для того, чтобы понять, на каком этапе находится подросток. Это планирование, это намерение, это уже сформированное какие-то время. Иногда подросток просто дает себе срок. Я умру до какого-то времени. И да, это период риска, который надо вот оценивать. Потому что даже если он потом передумает, но он уже озвучил это в 33 местах, в социальных сетях, маме, друзьям и так далее, чтобы его потом не дразнили. Ну что ж ты не умер-то? Ты же сказал, ты же вот нам всем обещал. То есть вынуждение после озвученного плана. Избегание моральных оценок. Это плохо, это грех, это подумай о маме, подумай о себе, что ты говоришь глупости. Кроме агрессии, конфликтности, протеста обычно больше ничего не вызывает. Разделение ответственности. Специалист несет ответственность за адекватное и своевременное оказание помощи. И да, я периодически говорю своим пациентам, своим клиентам, я не допущу этого действия, потому что я не хочу нести ответственность за твою смерть. Я себе этого не прощу, и мне никто этого не простит. То есть вот определенным образом вешаю на подростка ответственность за меня. Я готова помочь, я могу сделать то, что я могу для тебя сделать, но шевельни лапой. Обычно привожу следующий пример, что представь себе, что мы на войне, и да, ты ранен, и да, тебе больно, и да, ты ничего не можешь сделать, и я тебя тащу с этого самого поля боя. Ну, шевельни лапой, ну, ногой дерни, ну, помоги же мне. Ну, я ж тебя одна не вытащу, я слабая женщина. Во-первых, это снижает немножко эмоциональное напряжение, дети иногда смеются. Я говорю, ну, давай уже определимся, какой лапой ты дернешь, каким действием ты сможешь мне помочь. И дальше уже уходит ситуация безнадежности. Появляется мысль, ну,
что-нибудь, ну, если нет, ну, не дотащу в крайнем случае. Ну да, наверное, там может быть такая ситуация, что тут на поле и вот. Но я сделаю все возможное, чтобы тебя дотащить, только ты ж мне помоги. Избегание невыполнимых обещаний. Вот это как раз то, о чем я только что говорила. Не надо обещать, что завтра все будет хорошо. Не будет все хорошо, потому что принципиально ситуация, которая загнала ребенка или подростка в суицидальное намерение, она никуда не делась, она никуда не исчезла. И от того, что я скажу, завтра ты проснешься и поймешь, что жизнь твоя налаживается, это будет неправдой. И тебя завтра не будут травить в классе, и тебя завтра не будет бить отчим, и тебя завтра не выгонят из дома, и завтра твои родители закончат пить. Нет, это не так. И девочка, которую ты любишь, завтра ты проснешься, и она будет любить тебя вот как будто это было в первый раз, и вы не расставались. И нейтральность к психопатологии. Когда вы понимаете, что вы столкнулись не с ситуацией психологической, а с ситуацией психиатрической, и подросток озвучивает какие-то галлюцинаторные переживания, какие-то бредовые переживания, не надо его отговаривать. Не надо. На самом деле ты ничего не слышишь, и на самом деле никто о тебе не думает, и на самом деле никаким СПИДом ты не болеешь, кроме, опять-таки, агрессии, конфликтности и негативизма, что ему не верят, вы ничего больше не добьетесь. Психопатология не подвергается критике и переубеждению. Нужно для себя оценить, это психиатрия и нуждается в неотложной помощи врача-психиатра. Избегание навязывания своего темпа коммуникации. Говори быстрее, что ты молчишь. Ну, давай уже эту ситуацию обсудим. Да не готов ребенок обсуждать эту ситуацию. Мне очень нравится при работе с подростками вот с такими вот состояниями, очень нравятся метафорические карты, карты-образы, когда проще разложить карты, спросить, найди картинку, вот какое твое состояние сейчас, опиши эту картинку, что ты чувствуешь. Это значительно проще, чем сказать, что я чувствую себя одиноким. Вот он на этой картинке одинокий, или она на этой картинке безнадежная, или что-то еще. Поэтому все вы знаете эту технику, метафорические карты наверняка у вас есть. Есть детские, есть подростковые, есть взрослые, есть образы. Пользуйтесь, пожалуйста, для того, чтобы более подробно понять, что же происходит в этой ситуации с ребенком. Неоднократное прояснение информации. Не поняли, не сказал сразу, сказал нечетко. Вернитесь к этому вопросу столько раз, сколько надо. Ты чувствуешь беспомощность и отчаяние. Ты чувствуешь, что никому до тебя нет дела. Если у тебя ощущение, что не стоит все это продолжать, бывает ли у тебя фантазия смерти? То есть многократно задаем одни и те же вопросы в разных вариантах для того, чтобы точно понять, на каком этапе суицидальной активности находится пациент. Значит, еще раз пробегаемся по факторам. Суицидальные намерения, суицидальный план. Это тот уровень, когда пора вмешиваться неотложно. Суицидальные высказывания и просто мысли о смерти – это предсуицидальные вещи, которые, в общем, с которыми можно не спешить и спокойно все обсудить. Итак, состояние высокого суицидального риска. Давайте вот очень четко снимем. Устойчивые фантазии о смерти, невербальные знаки. Только что Мария Ивановна об этом рассказывала, Оксана рассказывала. Состояние депрессии, проявление чувства вины, тяжелого стыда, обиды, сильного страха. Высокий уровень безнадежности в высказываниях. Заметная импульсивность в поведении, то есть совершаем какие-то действия необдуманные. Факт недавнего текущего кризиса и утраты. Эмоционально-когнитивная фиксация на кризисной ситуации. Выраженное физическое или психическое страдание, то есть сильный болевой синдром или душевная боль.
нежелание пациента принимать помощь, доминирование негативных чувств врача, нарушающих процесс коммуникации, тревога, неприязнь, бессилие, безнадежность, идеализация и обесценивание пациента. Мне очень нравится, и я работаю с ней вот с этой вот, так, сейчас, вот так, наверное, шкалой безнадежности. Методичка выложена сегодня на сайте, поэтому вы сможете скачать и посмотреть ее, и очень точно посчитать для своих ребят, то есть для своих пациентов, для своих клиентов, для обучающихся, и понять, насколько расценивается уровень проблемы безнадежно. Ничего не решается, ничего решиться не может, вы ничего в этом не понимаете и ничем мне не поможете. Теперь о способах коррекции. Ну, что люблю я? То есть у каждого ведь есть свои, да, способы коррекции. Мне очень нравится такой метод, как путь героя. Путь героя, его можно работать с метафорическими картами, его можно работать просто устно, не имеет значения, если у вас под рукой нет ничего. Итак, кто твой герой? Ну, давай выберем. Мой герой, неважно кто, это может быть как злодей, так и несчастный, забитый какой-нибудь там ребенок, не принципиально. Ну, давайте посмотрим на историю «12 месяцев». Всем известная сказка. Рассматриваем ли мы ее как суицидальную? Нет, не рассматриваем. Хотя на самом-то деле она ведь такая суицидальная сказка. Итак, девочка, падчерица, на которой висит весь дом, которая из силы выбивается, все делает, никто ее не защитит, и она точно это понимает. Вариантов у нее никаких нет, ей надо жить и подчиняться, и работать, и быть униженной каждый божий день. И она не может сказать «нет» своей мачехе и своей сестрице. И вот, когда ей говорят, что она должна идти в лес в ночь, в пургу, за подснежниками, скажите мне, пожалуйста, она что, не понимает, что она замерзнет? Или они не понимают, что она замерзнет? Она не пошла к соседям, то есть не пошла за помощью. Она не сказала «нет», не устроила истерику, не билась с криками «я никуда не пойду», но не вытолкали бы в конце концов. Ну, не взяла скалку для того, чтобы сопротивляться. То есть маленькая девочка говорит, что деваться-то мне, она говорит солдату, деваться-то мне некуда. И взяла эту корзину и пошла в этот лес за подснежниками. От безысходности. Вот выбираем героя. Итак, что она могла сделать? Мы обсуждаем ситуацию, да? Что она могла сделать? Какие у нее были варианты? Куда она могла пойти, эта девочка? Вот она, ее вытолкали с этой корзины, но куда-то она могла пойти. Вот ты бы в этой ситуации как себя повел? Или повела? У любого сказочного героя всегда есть некие помощники. Ну, такими помощниками в Золушке является, например, крестная. Хотя вот история Золушки, допустим, героини 12 месяцев принципиально ведь ничем не отличается. История, как называется, сказка «Метелица». Метелица. Там, где она уронила ведерко, и ей говорят, что нужно прыгать в колодец. В колодец за ведерком. Я говорю, что без ведерка не возвращайся. Но подождите, мы же все прекрасно понимаем, что она прыгнет в колодец, и там просто погибнет. Что же мешает девушке убежать, спрятаться, просить о помощи? Это именно история безысходности. Некуда ей деться. Никто ее не спасет. И да, проще в колодец. И вот она прыгает в колодец, оказывается у метелицы. Ну и дальше вот эти самые герои, которые помогают потом главному герою. Мы должны обсудить, кто те помощники, которые могут быть у этого героя сказочного. Сказочного, не сказочного. История «Алых парусов» – прекрасная романтическая история. А соль, которую травит весь поселок, некому за нее особенно заступиться, кроме отца, который периодически уходит, и нет денег, и вот эти игрушки, которые они продают. Что ее спасает? Ее спасает мечта, мотивация. За ней придут алые паруса. Да, когда-то давно ее подсказали
И она ждет этого помощника, который придет и спасет, и вытащит. Забавный вот этот вот эротический фильм «Красотка». Она говорит, я всегда считала, что когда-нибудь вот в моей комнате приедет принц на белом коне, поднимется ко мне по лестнице и скажет, я пришел тебя спасти. Поэтому мы обсуждаем с ребенком не его ситуацию, мы обсуждаем героя, помощника, кто поможет помочь, кто эти помощники, что они могут сделать, как они могут из этой ситуации помочь вырулить. Дальше непременно должны быть враги, а как без них? В Маугли это, соответственно, Шерхан, в Золушке это мачеха, и в следующих сказках, которые я обсуждала, тоже вот злая царевна или принцесса, которая отнимает у нее потом там шубку, рукавички и так далее. И, конечно, помощники, солдат, месяцы. Кто эти люди? Кого ты видишь помощниками возле себя? Кто тебе мог бы помочь? Бабушка, учитель, психолог, одноклассник, сосед по площадке. Иногда дети говорят, у меня добрая соседка, когда там родители пьяные, я у нее там пересиживаю. Кто твои помощники? Дальше должен быть обязательно хороший выход у героя. Как можно найти хороший выход? Куда? И да, в этой ситуации в сказках мы должны привести примеры. Она в колодец. Такой, знаете, шаткий вариант. Не надо бы рекомендовать использовать данную сказку, что после того, как она в колодец прыгнула, потом все стало в ее жизни хорошо. Мы должны использовать те сказки, те истории, когда кажется, что ситуация была абсолютно безнадежной, но завершилась она вот достаточно благополучно. Можно ли обсуждать ситуацию Ромео и Джульетта? Можно и нужно. Можно ли обсуждать с более взрослыми детьми ситуацию Катерины в грозе? Да, конечно, можно и нужно. Были у нее варианты? Ну, были варианты. Другое дело, что в момент, когда она принимала решение, ей казалось, что никаких вариантов нет, полная безнадежность. Поэтому я вам настоятельно рекомендую использовать вот эту вот шкалу безнадежности, чтобы понять, насколько высок риск ухода. Других вариантов нет. Ребенок, подросток их просто не видит. Указание пути, мотивация пути. Ну, наверное, мне очень нравится в этом плане, господи, как он, скажи мне, Юля, со Шварценеггером фильм «Терминатор». «Терминатор», да. Мы просто обсуждали эту ситуацию. Обычно я говорю детям о том, что, ну, помните, вот «Терминатор», у каждого своя роль. И мы должны дождаться, когда в какой-то момент мы родились все не просто так, все для чего-нибудь. И придет время, когда именно от тебя будет зависеть жизнь, ну, планеты, Вселенной, цивилизации и так далее. Этот мальчишка, мать которого по психиатрическим больницам, которая рассказывает ему, что будет там битва машин, и его перекидывают из семьи в семью, и он бежит из каждой следующей семьи. Он асоциален, он нарушает правопорядок, он возбудим. Его никто не может защитить, потому что мать его бесправна в плане психиатрических расстройств с точки зрения общества. Но именно он будет тем спасителем, который в конечном итоге возглавит борьбу против восстания машин. И я всегда говорю ребятам, каждому своему пациенту, каждому своему клиенту, который входит ко мне в кабинет, я отношусь так, что ты, именно ты, может быть, когда-нибудь спасешь нашу цивилизацию. И именно в этом ценность твоей жизни. Ты об этом не знаешь, я об этом не знаю. И никто об этом не знает. Но каждый ребенок, который вошел к нам за помощью, может быть спасителем всей цивилизации. И вы должны ему об этом непременно сообщить. И он должен об этом знать. И тогда ценность его жизни будет иметь смысл. Спасибо, коллеги. Готова ответить на вопросы, если они у вас есть. Какие
Вот про диагностические методики еще раз. В той методичке, которая сегодня выложена, там есть 4 хороших, качественных методики, которые может использовать любой психолог, посчитать точно баллы, оценить уровень суицидального риска, этапы суицидального риска и понимать для себя, это срочная история, немедленно вмешиваемся, привлекаем врача или привлекаем родственников, привлекаем педагогов, социальных педагогов, разруливаем ситуацию, которая толкает ребенка на суицидальный риск, на суицидальные действия, прошу прощения. Вот, поэтому у нас есть субъективные ощущения, о которых мы говорили, и которых наша собственная личность мешает нам правильно оценить. И у нас есть объективные методики, шкалы, пожалуйста, ими пользуйтесь. А если эта ситуация классного руководителя или учителя, как может он заметить, по каким параметрам нужна помощь специалиста? Наверное, это вопрос, который должен задать педагог. Что ты планируешь делать завтра? Что ты планируешь делать через месяц? Что ты планируешь делать на каникулах? Если ситуация недостаточно экстренная, ребенок говорит, ну, у меня там есть какие-то планы, мы куда-нибудь поедем, я там куда-нибудь не пойду, вот там сейчас приду домой, поем. То есть планы. Если ребенок говорит, я не доживу до этого, у меня нет никаких планов, я никуда не собираюсь ехать. Меня вообще, вот как только мы начинаем говорить о планах, они говорят четко, да не будет меня уже на этих каникулах. Вот вам и весь ответ. Тут все очень просто. Спросите о планах и увидите ответ вашего ребенка, вашего ученика. Какой-то вопрос пришел? Да, пришел вопрос по намеренных порезах на руках, ногах. Да. По поводу, я обещала, простите, пожалуйста, порезы на руках и ногах. Значит, это аутоагрессивное поведение, никакого отношения чаще всего не имеет к суицидам. Дети передают его из рук в руки. Тебе плохо, тебе больно, тебе психологически нехорошо. Ну, давай вот правильно сейчас себя порезать. Там вот эти вот царапки на руках, на ногах. И все они говорят одно и то же. Родители же приводят, вы представляете, нашли вот эти вот царапки, там, не знаю, на бедрах. На бедрах нашли. То есть, чтобы на руках не нашли, психиатр придет, будет смотреть. Дети знают, что, допустим, при получении прав, при армии и так далее, смотрят запястья, да, и они знают эту ситуацию. И да, тогда они себе режут бедра, режут плечи, то есть там, где этого не будет видно. Во-первых, это чаще всего совет ровесников. Тебе плохо, ну, давай ты себя там покромсай, будет легче. И они говорят, да, я это делаю для того, чтобы мне было легче, для того, чтобы мне это было проще. Иногда они приходят, вот, знаете, раздеваешь, ну, вот изрезанные все, то есть во всех местах. И руки, и плечи, и бедра, и стопы, и где только не найдешь. Везде, куда правая рука дотягивается, а иногда и левая, а потом они говорят, боже, какой был дурак, вот теперь это все шлифовать, вот это все теперь зачищать. Проходит какое-то время, и ситуация себя, конечно, чаще всего это совет своих же одноклассников. И вообще они говорят, ой, мама, не начинай, у нас все режут себя. То есть если ты себя не порезал, не поцарапал, значит, ты не в колбасе. Значит, ты не такой, значит, у тебя душевных страданий никаких нет. Значит, ты вот заучка, ну, поцарапать ты себя немножко как-то надо так, для того, чтобы отметить ситуацию, что мы вот все одинаковые. Это тоже может быть. Если классный руководитель или учитель заметил на руках порезы у ребенка, что ему делать? Он должен какие-то... Психологу, да, конечно, если классный руководитель заметил порезы, мама заметила порезы, конечно, нужно обратиться к психологу, не нужно, мы уже договорились, да, не нужно нивелировать опасность. Не нужно думать, что опасности не существует. Конечно, к психологу нужно обратиться. А дальше задача психолога понять, в чем проблема. Зачем ребенок это делает? Если он это делает как все, это одна история. Если для того, чтобы снять душевную боль, тогда в чем душевная боль и как понять? Если это проба пера, сейчас царапнул себя не больно, чуть-чуть, понял или поняла, что это не страшно, в следующий раз порежу себя сильнее. Поэтому нивелировать опасность действий таких нельзя. Увидели, должны озадачиться.
По внешним признакам можно определить риск суицида? По внешним признакам... Вот, внешний вид, я имею в виду, что вот сейчас смотрят нас классные руководители. Они в классе могут вот сказать, что Вася Петров, вот у него... Об этом только что говорили, да, в предыдущей презентации. Что-то резко поменялось. Всегда была опрятная, вдруг пренебрежение к своему внешнему виду или наоборот, какой-то особый красивый вид для того, чтобы запомнили красивым. Всегда был позитивный, имел планы, участвовал, вдруг не участвуем, не общаемся, не коммуницируем. Всегда хорошо, нормально ел в столовой, вдруг прекратил какую-либо еду, аппетита нет. Всегда был говорлив, вдруг замыкается и не говорит, или наоборот, активно говорит, причем говорит какие-то вызывающие вещи, демонстративные, понимая, что если потом он покончит с собой или она покончит с собой, за это уже ничего не будет, что, по крайней мере, запомнили историю вызова, то есть сказать все, что ты об этом думаешь. Ситуация сообщения о каких-то, то есть какие-то записки, какие-то информация, смс-ки, информация в соцсетях. Я бы хотел, чтобы у меня на могиле был Wi-Fi. Тогда все ребята будут приходить и сидеть возле нее и пользоваться бесплатным интернетом. Вот такая вот чудная суицидальная фантазия. Что бы вы хотели? Какая ваша мечта? Вот моя мечта вот такая. Я бы хотела, чтобы у меня на могиле был Wi-Fi. Рассказываю то, что регулярно слышу от ребят, от подростков, о том, о чем они мечтают. Меня никто не понимает. Я бы хотела, чтобы меня поняли. А если никто меня не понимает, то зачем мне жить? Вы меня не понимаете. Вот эта вот история про «вы меня не понимаете», меня никто не понимает. Мама не понимает, кошка не понимает, учитель не понимает, одноклассники меня не понимают. Зачем я здесь живу? Какой довод? Ну, у каждого, я еще раз говорю, у каждого свой какой-то довод есть, да? Я использую обычно такой вариант. Такой, представляешь, на этой планете почти 8 миллиардов людей. 8 миллиардов. Неужели ты думаешь, что нет человека, который примет тебя таким, каким ты есть, не переделывая? Что именно кому-то нужен именно ты, такой, какой ты есть. Да, ты живешь в этой маленькой луже. Ну, не знаю, городе, классе, деревне, подъезде. И те, кто вокруг тебя, да, они тебя не понимают. Но это же ведь не значит, что на планете при 8 миллиардах населения нет человека, который тебя не понимает. Ну так ищи, получай свободу и ищи. Кому-то ты нужен именно такой, такая, какая ты есть. И где тебя примут без условий. Ну, таким вот образом. Спасибо, Жанна. Коллеги, спасибо. Была очень рада с вами работать. До свидания. Уважаемые коллеги, если у вас возникнут в процессе заседания вопросы к Жанне Евгеньевне, мы обязательно их передадим и в итоговом письме по заседанию. Вам в письменном виде ответ предоставим. Пожалуйста, будьте активны. Вопросов, я смотрю, много в чате. Или это просто переписка? Сегодня у нас с вами экспериментальный, скажем так, проект по участию дистанционному в нашем заседании двух выступающих. Это, сейчас скажу, частный психолог Соболев Илья Евгеньевич и психолог Центра образования республиканского Татьяна Леонидовна Баженова. И это будут две видеозаписи, и в процессе которых у вас могут возникнуть вопросы, вы также их озвучиваете, пишите в комментариях или во вкладочке «Вопросы». Но такого очного живого общения, к сожалению, не будет. Сейчас мы просим подключить
презентацию видеообращения Ильи Соболева, психолога, с темой «Аутоагрессия у подростков. Причины возникновения и варианты адекватной помощи». То есть мы рассмотрим эту проблему с разных сторон. И со стороны врачей-психиатров, с научной точки зрения, и со стороны частного практика, который взаимодействует именно в области психологической с суицидентами или теми подростками, которые нуждаются в психологической помощи. Итак. Вот, дорогие коллеги, мы с вами послушали, посмотрели мнение, взгляд Ильи Соболева на проблему аутоагрессии. В принципе, есть и перекличка в том, что между предыдущими докладчиками и Ильей в том, что нужно выходить на разговор, да, дать выговориться, снять напряжение у детей. И это основной посыл. И тогда мы все минусы, как говорит Илья, можем сделать плюсы. Но это должно быть в диалоге, в беседе. И если нужна неотложная беседа, разговор с ребенком, нужно создать все условия и беседовать столько, сколько нужно, чтобы нивелировать угрозы. То есть мы не пренебрегаем тем, что ребенок режет себе вены или какие-то самоповреждающие действия предпринимаем, изучаем причины, почему ребенок это делает, и, соответственно, принимаем меры. Сейчас у нас будет еще один видеосюжет, презентация с видео, так скажем. Выступит заочно Татьяна Леонидовна Баженова. Она практический психолог, работала в одной из школ города некоторое время назад, сейчас является психологом Республиканского центра образования. И мы договорились о том, что она расскажет об алгоритме профилактики аутоагрессивного поведения в образовательной организации, чтобы понять вот этот порядок, каким образом действовать, какие задачи ставить именно в образовательной организации, какие действия предпринимать для того, чтобы аутоагрессия подростков была под контролем. И нужно нам подключить ее презентацию. Прошу это сделать. Добрый наших день, уважаемые коллеги. Сегодня я помощников. поделюсь опытом своей работы по профилактике А я аутоагрессивного выключаюсь. поведения в Приятного образовательном просмотра и, учреждении. пожалуйста, полезно для себя обязательно. Начну с общей профилактики. Мы благодарим Татьяну Леонидовну Баженову за представленный опыт. Это именно опыт работы по профилактике аутоагрессивного поведения. И были вопросы о том, как заполучить презентацию от Татьяны Леонидовны. Мы с ней поработаем, и думаю, что к тем материалам, которые будут сформированы по итогам заседания, мы обязательно приложим и ее презентацию, только без видеосопровождения. Татьяна Леонидовна подготовила на самом деле большой пакет документов, которым можно будет воспользоваться в своей практической деятельности. И у меня к вам вопрос. Будет там перечень методик, будет перечень методик, которым вы пользуетесь при диагностике. Пожалуйста, сопоставьте эти методики и учитывайте мнение психиатров, которые до того вещали, да, как нам с вами оптимизировать этот пакет методик, чтобы он у нас был единый на все образовательные организации, чтобы мы чем-то, скажем, таким набором пользовались все вместе, единообразно, чтобы у нас можно было проследить, скажем так, общую картинку по республике и в частности, да, чтобы подходы были к диагностике аутоагрессивного поведения единообразны.
Для этого проанализируйте те методики, которые будут высланы вам, и свое мнение, пожалуйста, тоже опишите в ответ на итоговое письмо об РМО или в личном сообщении в чате или по электронной почте отдел pps@mail.ru. Нам очень важно знать вашу профессиональную позицию и ваше профессиональное мнение на этот счет, поскольку, еще раз повторю, готовится документ, в котором будет и алгоритм действий по профилактике, и диагностике, которым нужно будет пользоваться. А самое главное, что по этим методикам, этим документам нам будет нам нужно будет отчитываться 2 раза в год. И как это сделать, чтобы было не столь энергозатратно и по времени, и по ресурсам человеческим, важно нам к единому мнению с вами прийти. Пока мысли ваши зреют, у нас Наталья Александровна готовится к своему выступлению. Очень много полезной информации прозвучало, очень много над чем нужно подумать, и было некоторое напряжение, когда мы слушали и внимали тому, что происходит, и некоторые были заминки с видеосвязью, и со звуком все зависает, и у нас некоторые внутри все-таки напряг был, поэтому самое время его немножечко сгладить, расслабиться нам по совету, например, Евгения Соболева. У нас именно такой сегодня с вами здоровье-сберегающий практикум. Вы помните, что мы внедрили данный вид деятельности в прошлом году, и сейчас мы его продолжаем. Слово Наталье Александровне Пастух. Пожалуйста. Добрый день, уважаемые коллеги. Так, самое важное – удобно устроиться. Так, сейчас я это делаю, поэтому вам тоже рекомендую. Вот так вот. Ага, еще чуть-чуть. Вот так замечательно. Хорошо. Итак, если вспомнить наш предыдущий с вами здоровье-сберегающий практикум, то мы с вами говорили о пользе физминуток или производственных зарядок, которые можно выполнять как индивидуально, так и вместе с коллегами. Ну и взять на заметку как для родителей, да, в работе с детьми. Можете написать в чате, кому эти упражнения пошли на пользу. Может быть, мы кого-то смогли вдохновить, чтобы эти упражнения выполнять, потому что часто мы можем знать о чем-то полезном, но при этом не выполнять, да, забывать. А когда нам что-то напоминает или кто-то напоминает, то мы говорим себе: ага, точно, надо делать. Итак, мы будем признательны за обратную связь, за каждую обратную связь, когда вы нам пишете. Это очень важно. А сейчас я подключу музыкальный фон. Мы с вами будем слушать спокойную музыку и отдыхать. Прошу вас отрегулировать самостоятельно громкость сигнала, чтобы вам было приятно слушать музыку фоном, слышать мои слова и музыку. Я музыку отключу на своем компьютере, чтобы у вас не фонило, а вы, пожалуйста, отрегулируйте ее. Так, хорошо. Напишите, пожалуйста, кто-нибудь, слышно ли звук, чтобы я могла дальше продолжать. Ага, замечательно, хорошо. Итак, сядьте, пожалуйста, удобно, как бы вам было комфортно. Можно опереться даже о спинку стула или стены. Свободно опустите руки на бедра. Замечательно, готовы. Настраиваемся. Закройте глаза. Расслабьте плечи, спину, мышцы лица. Расслабьтесь. Итак, внимание переключаем на себя, на свои ощущения. Беззвучно произнесите звук «ы».
Дайте челюсти отвиснуть. Затем беззвучно произнесите слог «Т». При этом расслабленный язык мягко упирается в заднюю поверхность нижних зубов. Т. Т. Добро пожаловать в царство мира, тишины и гармонии. Лицо отдыхает. Я чувствую приятное спокойствие и расслабленность моего лица. Мои руки свободны. Я чувствую приятную тяжесть моих кистей рук. Ощущаю в ладонях маленький теплый комочек. Он греет мои ладони. Постепенно он передает свое тепло вверх, по предплечьям, доходит до локтевого сгиба и идет выше до самых плеч и шеи. Теперь мое внимание переносится на ступни. Чувствую такой же сгусток тепла в средней части подошвы стопы. Он испускает лучики тепла вверх по ногам, до колен и выше. Тепло переходит в живот и окутывает каждый внутренний орган. Идет к сердцу, сливается с его теплом, обретает большую силу и плавно растекается во все стороны, по всему организму, освещая и наполняя его теплом, как ласковое утреннее солнце. Чувствую безмятежность и одновременно приятную тяжесть своего тела. Она сохраняет мое дыхание ровным и спокойным. Мне хорошо. Я уверен и спокоен в себе. У меня много сил, энергии, желаний и возможностей. Я готов жить, радоваться, приносить радость и счастье окружающим людям. Все мои начинания успешны. Все мои идеи готовы к реализации. Я уверенный в себе и в своих силах человек. Я готов к плодотворному труду. У меня все получится. Пора возвращаться? Мысленно возвращаюсь в ту комнату, в которой сейчас нахожусь. Начинаю ощущать себя, свои руки, пальцы, которые могут шевелиться.
Ощущаю свои губы, которые могут двигаться. Мышцы становятся более упругими. Медленно сжимаю кулаки, чувствую силу в руках, пальцах. Натягиваю на себя стопы ног, напрягаю их. Чувствую мощь в ногах. Спину прогибаю вверх. Теперь ощущаю одновременно мощную силу во всем теле. Тело как одно целое, могучее ядро энергии. Готовлюсь сделать глубокий вдох. Задерживаю его на 2 секунды. И энергично выдыхаю через рот, разжимаю кулаки, открываю глаза и делаю выход. Я очнулся. Я бодр, заряжен новой энергией. В теле ощущаю прилив сил. Выхожу в жизнь с бодрым состоянием энергии и внутренним душевным спокойствием. Ну что, теперь можно вспомнить ту самую улыбку Будды, легкую улыбку безмятежного такого состояния, спокойного, ровного. Вот подобную аутотренировку, аутогенную тренировку полезно проводить систематически. Можно даже несколько раз в день. И специалисты говорят, что если такую практику вести, то через некоторое количество времени, буквально пару недель, например, вот такое спокойное состояние, уравновешенное, вдохновленное, может у вас возникать тогда, когда это будет необходимо, например, перед какой-то стрессовой ситуацией, перед важными переговорами или перед экзаменами, или перед какой-либо другой важной встречей. Очень важно проводить вот такую тренировку систематично. Еще через какое-то время такую аутогенную тренировку можно проводить и даже натренировать себя так, что в течение дня вы будете засыпать буквально на 5-10 минут, что позволит вам набраться сил еще на вторую половину дня, например, да, и до конца дня, и поддерживать себя в хорошем, бодром состоянии. И также аутотренинг, аутогенная тренировка, она служит профилактикой для психосоматических заболеваний. Это один из способов снятия напряжения психофизического. Поэтому если вам понравилось, я вам рекомендую такое практиковать. Занимает не так много времени, но при этом дает сил. И можно успокоить себя и настроить на позитив. Оставайтесь в бодром настроении, любите себя и своих близких. Спасибо вам. А мы сейчас уходим на перерыв. Да? Перерыв. Мы немножко пораньше закончили первую половину нашего общения. Дорогие друзья, я вас вижу, слышу. Вернее, вы меня видите и слышите. Давайте с вами минут 20 отдохнем. И в следующей части нашего заседания послушаем практический опыт с различных городов и районов нашей необъятной республики. Посмотрим, чем живут психологи на местах. И опять же, я напоминаю вам, что жду от вас активности и предложений. А пока что вижу, что вы благодарны за просмотр, и все-таки давайте активизируемся, и чтобы у нас внутренняя работа прошла, и наше заседание было продуктивным в плане выработки каких-то идей, подходов и предложений ваших именно в наш адрес по теме профилактика аутоагрессивного поведения. Сейчас вот мы немножечко в спокойном состоянии побудем, и, возможно, возникнут у вас предложения, которые вы оформите письменно или
устно. Кстати, наш телефон тоже озвучен, 301-357. По нему вы тоже можете с нами связаться, и будем рады общению. Сейчас перерыв 20 минут. Значит, мы во сколько приходим? Где-то в 13:05. Уважаемые коллеги, мы вернулись с перерыва, отдохнули, взбодрились, сделали все необходимые дела в этот промежуток времени. И сейчас мы начинаем делиться опытом. И нужно сказать, что проблема аутоагрессивного поведения, она все-таки затрагивает временной промежуток и дошкольный тоже, поэтому с самого начала мы с вами послушаем опыт работы педагога-психолога детского сада номер 40 города Ухты Татьяну Юрьевну Буданову с темой профилактика аутоагрессивного поведения детей. Внимательно слушаем, задаем вопросы, активно участвуем. Пожалуйста, Татьяна Юрьевна, подключайтесь. Здравствуйте. Слышно меня хорошо? Слышно хорошо. Тогда начинаем, да? Добрый день, уважаемые коллеги. Очень приятно осознавать, что в такое непростое время мы с вами имеем возможность ходить на работу, более того, видеться. Сегодня мы с вами обсуждаем очень такую актуальную, на мой взгляд, тему агрессивное поведение, аутоагрессивное поведение. И я, в свою очередь, также подготовила доклад, презентацию, с помощью которого я хочу поделиться своим опытом работы. Но прежде чем мы перейдем к презентации, я немножечко расскажу о себе. Повторюсь, зовут меня Татьяна Юрьевна, я педагог, психолог детского сада номер 40, компенсирующей направленности. Работаю я в этом детском саду уже 20 лет и работаю с детьми, которые имеют ортопедо-неврологические патологии, тяжелые нарушения речи, а также детки с задержкой психического развития. Наш детский сад посещают дети с диагнозом РАС, и даже бывало такое, что посещали дети с диагнозом Дауна. На сегодняшний момент таких детей нет, но опыт у нас с такими детьми есть. Итак, переходим к презентации, к докладу, к моему опыту. Сразу, пожалуйста, второй слайд. Здесь на этом слайде я напоминаю всем нам, что такое агрессивное поведение, но заострять внимание не будем, потому что все мы прекрасно знаем, что такое агрессивное поведение. Единственное, что хотелось бы напомнить, пожалуйста, второй слайд, это виды агрессивного поведения. К следующему слайду переходим. Так, здесь у нас виды агрессивного поведения, то есть это физическая агрессия, вербальная агрессия и непосредственно аутоагрессия, то, что мы с вами сегодня и обсуждаем. Вот хочу сказать, что когда в моей практике встречаются дети с аутоагрессивными проявлениями, то, конечно, на консультациях с родителями я в настоятельной форме, но очень корректно, мягко рекомендую им обратиться к таким специалистам, как и невролог, психиатр, потому что аутоагрессивное поведение, как мы с вами знаем, это может быть напрямую связано с суицидальными наклонностями. Пожалуйста, следующий слайд. Здесь на следующем слайде я предлагаю вашему вниманию методы и приемы, которые я использую в работе с агрессивными детьми. А это у нас дыхательные упражнения, психогимнастика, музыкотерапия, сказкотерапия, игротерапия, метод направленного воображения, релаксация, беседа, физическая нагрузка. И на следующем слайде, пожалуйста, следующий слайд,
вы уже можете видеть элементы с занятий, в которых я использую такие упражнения, например, как боксерская груша. Здесь предлагается ребенку на протяжении нескольких минут побоксировать грушу, и с помощью данного упражнения ребенок именно приемлемым способом через физическую нагрузку как бы спускает пар, избавляется от агрессии. Аналогичные упражнения могут быть это прыжки на скакалке, приседания, метание мячей и мишени. Наверное, вы слышали, существуют такие комнаты, может быть, даже кто-то бывал в таких комнатах, с помощью которых именно снимают агрессивное поведение. Это клиент приходит в эту комнату, да, облачается в специальный костюм защитный и начинает крушить, рушить, то есть вот как раз через физическую активность выпускает из себя ненужное ему вот это вот состояние. Кстати, мы планируем, ну это у нас еще такие вот, как сказать, планы, возможно, в будущем в нашем детском саду организовать такую комнату, но вместо мебели, вместо посуды мы можем что предложить? Из мягких модулей, например, построить какие-то башни и разрешить ребенку все это сравнять с землей, как говорится, а потом, когда уже произойдет выплеск этой агрессии, можно будет полежать, помечтать, послушать спокойную музыку, расслабиться. Но это все в будущем, это я так с вами немножечко поделилась. Далее, следующий слайд, пожалуйста. Здесь вы можете видеть, что в своей работе я также использую такие антистрессорные игрушки. Дело в том, что в основе подобных вещей лежит именно телесная терапия. Мы с вами знаем, что на кончиках наших пальчиков находится очень много нервных окончаний. И тактильные ощущения играют большую роль в жизни человека. Очень часто в моменты тревоги объятия и прикосновения действуют целебным образом. Они оказывают порой даже больший эффект на эмоциональное состояние, чем простые слова. Как правило, антистрессорные игрушки очень приятно трогать, гладить, мять. Вот в этот момент и работает тактильная терапия. Еще можно подобрать игрушки определенных цветов. Например, мы с вами знаем, что зеленый цвет успокаивающе действует на психику, и тогда у нас будет работа вот как бы по всем фронтам проходить, как говорится. Следующий слайд, пожалуйста. Здесь я предлагаю вашему вниманию фрагменты занятий, где использовала пластилин. Например, предложила ребенку слепить своего обидчика. Можно эту маленькую пластилиновую фигурку назвать именем даже обидчика, да? А затем предложить ребенку хорошенечко размять эту фигурку, пусть пластилин просочится сквозь пальчики. И можно даже обратиться к такому методу, как юмор. Например, этой фигурке слепить рожки или, может быть, хвостик или еще что-то. Ну и переключите ребенка внимание уже на юмор. Да? А если, например, под рукой у нас нет таких вещей, как пластилин, антистрессорные игрушки или какое-то более серьезное оборудование, то мы можем использовать обычный лист бумаги, дать ребенку порвать этот лист бумаги резкими движениями, да, либо помять его, потоптать. И таким образом тоже помочь ребенку избавиться от агрессивного поведения. Далее, пожалуйста, следующий слайд. Очень люблю использовать в своей работе генетический песок. Вообще любой песок, ну, мне кажется, это самый такой приемлемая такая игрушка, так скажем, для детей. Занимаясь с песком, дети даже не понимают, что какое-то проходит занятие, и все проходит в такой спокойной, благополучной, энергетической такой обстановке, в игре. А игра – это, мы с вами знаем, как раз то, что доктор прописал. Итак, какое можно дать задание вот, с использованием песка? Мы можем ребенку предложить построить башенку и рассказать такую небольшую сказку, небылицу, что вот в этой башенке спряталась та самая злюка, та самая врединка, которая заставляет тебя нервничать, драться, обзываться. Сейчас мы с тобой будем эту злюку побеждать, будем мы с ней бороться. И предложить ребенку поломать эту башню
разровнять песочек, а потом, допустим, на песке оставить свой след, отпечаток. Также можно переключить внимание ребенка, задав ему вопрос, что ты чувствуешь, ну, например, даже тактильно, да, какой песок, прохладный, мягкий, приятный. И таким образом, опять-таки, помочь ребенку избавиться от ненужных ему состояний. Далее переходим к следующему слайду. Для детей дошкольного возраста существует очень много игровых приемов выражения гнева. И наша задача научить детей именно приемлемым способом избавляться вот от этих проявлений. То есть научиться переносить чувства на неодушевленные объекты. Например, какие? Мешочки для крика, мягкие модули, резиновые молоточки. Такая техника также будет полезна для детей с неуверенностью в себе, с тревожностью. Вот, например, на фотографиях вы можете наблюдать, да, как дети избавляются от агрессии с помощью мешочков. То есть мы предлагаем ребенку выкрикнуть, либо это может быть какой-то звук, либо может быть имя обидчика в мешочек, потом его быстренько завязать, и педагог собирает эти мешочки, объясняет детям, что выпустит эту злюку, которая нам мешала, где-нибудь в лесу или в каком-нибудь поле, пусть она там полетает, отдохнет, успокоится и больше никогда к нам не прилетает. Вот, например, мягкие модули, да, тоже видите на фотографии. Тоже предлагаем деткам поколотить, постучать. Здесь у нас происходит физическая нагрузка, ребенок устает и тоже так же переключается и избавляется от агрессии. Молоточки. Можно, например, если вы заметили, что ребенок не может себя ничем занять, ходит где-то, достает, дергает, не дает им поиграть, да, можно, например, предложить ребенку помочь вам. Вы заметили, что качается стульчик. И вот именно ты, Саша, можешь мне в этом помочь. Дать ему резиновый молоточек и предложить в местах соединения подстучать, подремонтировать. Дети обычно с удовольствием реагируют на это и осознают себя вот такими вот великими помощниками, без которых никак не справиться. Далее, следующий слайд. А здесь, уважаемые коллеги, я хочу перейти уже к своей программе, которую я разработала для детей нашего детского сада. Разработала я ее почему? Потому что, анализируя результаты ежегодной диагностики, заметила, что у детей стали чаще проявляться такие показатели, как тревожность. И поэтому было принято решение создать вот такую программу. Тем более, что аутоагрессивное поведение детей может быть вот напрямую связано именно с тревожностью, заниженной самооценкой, неуверенностью в себе. И чтобы снизить все эти проявления, была такая программа разработана. Цель данной программы – это снятие тревожных состояний у дошкольников. Задача – снятие мышечного и психоэмоционального напряжения, создание необходимых условий для воспитания душевного равновесия, развитие способности выражать свои эмоции, понимать эмоции других людей и нивелировать страхи. Далее, методы и техники, которые используются в данной программе, это у нас релаксация, подготовка тела и психики к деятельности, сосредоточение на своем внутреннем мире, освобождение от нервных напряжений. Это у нас концентрация, сосредоточение на своих зрительных, звуковых и телесных ощущениях, чувствах, функциональная музыка, которая помогает нам уменьшать эмоциональное напряжение, переключать внимание, игротерапия, которая снижает мышечные зажимы, напряжение, тревожность, повышается уверенность в себе с помощью игротерапии, арт-терапия, актуализация страхов, повышение самооценки, развитие мелкой моторики, снижение тревожности. Далее, следующий слайд. Формы организации образовательного процесса. Это у нас индивидуальная работа и подгрупповая работа. Занятия проводятся в игровой форме, как самые приемлемые формы обучения детей дошкольного возраста, поэтому каждое занятие у нас превращается в игру, путешествие, поход, экскурсию и так далее. Образовательная деятельность в рамках программы проводится один раз в месяц продолжительностью 30 минут. Переходим к следующему слайду. Занятия проводятся
в группах, в кабинете педагога-психолога, но в основном это занятие реализуется именно в сенсорной комнате, потому что сенсорная комната наполнена специальным оборудованием, материалами для снятия психоэмоциональных напряжений. В ней имеются все необходимые ресурсы для проведения занятий. Вся организованная образовательная деятельность имеет общую гибкую структуру, наполненную разным содержанием. Структура была разработана с учетом возрастных особенностей детей дошкольного возраста и построена таким образом, что один вид деятельности сменяется другим, что позволяет сделать работу детей динамичной, насыщенной, менее утомительной, благодаря частым переключениям с одного вида деятельности на другой. Далее переходим и непосредственно к структуре самого занятия. Занятие обычно делится на несколько частей. Первая часть обычно здесь необходимо настроить ребенка, детей на занятие, установить эмоциональный контакт между детьми и педагогом. Вот на фотографиях вы можете наблюдать, используются такие упражнения, как клубочек или передай улыбку, да, что сплачивает детей, эмоционально настраивает друг на друга, на работу. Далее вторая часть, это у нас основная часть, рабочая. В эту часть у нас входят этюды, упражнения, игры, направленные на коррекцию тревожности, страхов. Далее переходим к следующему слайду. Третья часть – это у нас релаксационная часть. Здесь я использую упражнения на мышечную релаксацию, которая снижает уровень возбуждения, снимает напряжение, дыхательную гимнастику, которая действует успокаивающе на нервную систему, мимическую гимнастику, которая направлена на снятие общих напряжений. Следующий слайд и последняя часть. Четвертое. Здесь обычно происходит закрепление положительных эмоций от работы, предусматривается проведение какой-либо общей игры, забавы или создание рисунка. Следующий слайд. Пройдя курс коррекционно-развивающего обучения по данной программе, у детей снижается уровень тревожности, происходит повышение самооценки, уверенности в себе. Дети научаются различать определенные эмоциональные состояния взрослых и детей по особенностям жестов, мимики, движений, что подтверждает методы отслеживания результативности, педагогическое наблюдение, педагогический анализ результатов выполнения воспитанниками творческих заданий. Далее, уважаемые коллеги, хочу поделиться с вами литературой, которую я использовала при создании программы, а также этой литературой можно пользоваться именно при снятии агрессивных поведений. Это у нас такие авторы, как Чистякова, психогимнастика, Зинкевич и Евстигнеева, сказкотерапия в коррекции агрессивного поведения у детей старшего дошкольного возраста, Клаус Фопель, как научить детей сотрудничать, Панфилова, игротерапия общения, Лютова, Монина, шпаргалка для взрослых. Уважаемые коллеги, надеюсь, информация, которую я сейчас озвучила, опыт мой был интересен и полезен. Спасибо за внимание. Есть ли вопросы к докладчику? Татьяна Юрьевна, вам большое спасибо за представленный опыт. Я думаю, что все техники приема расслабления для себя взяли в свой актив. И я думаю, что каждый психолог, вы можете отключиться, и, по-моему, в соседнем кабинете тоже кто-то на связи. Вот свой опыт есть у каждого педагога-психолога, и каждый для себя берет то, что ему ближе, то, что он, скажем, считает более эффективным. Вот Татьяна Юрьевна представила свои благодатные методики, свои техники, которыми она пользуется уже практически 20 лет. Я думаю, что это такой опыт нужно перенимать и брать в свой актив, кому это близко. Ну, а я слово предоставляю победителю всероссийского конкурса психолого-педагогических программ, победителю регионального этапа конкурса «Пси-перспектива» Галине Викторовне Лимонцевой с ее опытом работы и с ее программой, с которой она победила.
берем на вооружение. Здравствуйте, коллеги. Здравствуйте. Вас приветствует Воркута. Я Лимонцева Галина Викторовна, педагог-психолог. Со мной рядом Самцова Альбина Дмитриевна, которая тоже сегодня будет выступать. Она руководитель МОУ психологов у нас. Сегодня я представляю вам разработанную мной программу «Мастерство коммуникации по развитию коммуникативной компетентности педагогов как составляющей профессиональной компетенции в условиях реализации госдошкольного образования». Программа стала лауреатом Всероссийского конкурса лучших психолого-педагогических программ и технологий в образовательной среде. Профессиональная деятельность педагогов проходит в постоянном взаимодействии с детьми, родителями и коллегами. И от того, как зависит это общение, и от того, как происходит это общение, зависит эмоциональное благополучие педагога, его профессиональная мотивация, результаты работы, профессиональный рост. И очень важно, что повышая уровень коммуникативной компетентности педагога, мы тем самым повышаем, реализуем цели и задачи в ГОС в части охраны и укрепления психического здоровья детей, их эмоционального благополучия, создания благоприятных условий их развития в соответствии с возрастными и индивидуальными особенностями каждого ребенка. Именно поэтому профессиональное общение не должно складываться стихийно, его необходимо целенаправленно формировать. Проанализировав теоретическую литературу по теме, мной были выделены 3 компонента коммуникативной компетентности. Это эмоциональный, когнитивный и деятельностный. Эмоциональный – это умение владеть приемами саморегуляции, эмоциональными состояниями в общении. Когнитивный – это знания в области деловой коммуникации, и деятельностный – это умение применять знания и умения именно в профессиональной деятельности, потому что знать и уметь – это не одно и то же. На основании результатов диагностики мной были определены проблемные области в сфере коммуникативной компетентности. Результаты показаны на диаграмме. Изучение профессиональных трудностей педагогов в области коммуникативного взаимодействия с участниками образовательных отношений показало, что наибольшие затруднения вызывают это владение практическими навыками управления эмоциональным состоянием в процессе общения. Второе – это взаимодействие с родителями воспитанников. Трудности возникают довольно-таки часто, и не всегда педагоги знают, как владеть очень быстро, оперативно в той или иной ситуации. И третий актуальный вопрос был – это установление и поддержка контактов с трудными детьми. В каждой группе есть ребенок с трудностями поведения, с нарушениями поведения, которые нарушают воспитательно-образовательный процесс. И очень сложно иногда бывает найти к нему подход, найти те кнопочки, которые помогли бы найти взаимодействие и контакт с ребенком. Вот с учетом результатов теоретического исследования, анкетирования педагогов по выявлению знаний, умений, профессиональных затруднений в области взаимодействия с родителями, детьми и педагогами, мной были выделены содержательные разделы программы. Коммуникативная культура педагога, эмоциональная культура педагога и профилактика, предупреждение и минимизация конфликтов в профессиональной деятельности. В соответствии с содержанием программы разработаны 14 практических занятий, которые имеют конкретную практическую направленность. Срок реализации программы 2 года, 7 занятий в год. Преимуществом программы является... В программе разработаны эти конспекты занятий 14, рабочий блокнот, копилка опыта. Введение – это специальный прием, который позволяет педагогу анализировать собственные модели поведения в процессе профессионального общения, проследить изменения, которые происходят в процессе занятий, зафиксировать полезные практики для своего педагогического опыта. Для самообразования подготовлен сборник практических материалов, который в себя включает «Познай себя». Это тесты, опросники для изучения коммуникативных умений и навыков. Раздел 2 «Владей собой». Методы и приемы управления эмоциональным состоянием. Собраны работающие за период работы, сложились уже определенные практики, которые эффективно работают и действительно помогают. И вот все эти практики, они были изложены в данном разделе. И третий раздел – это «Стоп-конфликт». Конкретные рекомендации, памятки по конструктивному взаимодействию с участниками образовательных отношений.
И дополнительно был разработан сборник по взаимодействию с детьми, он называется «Учусь общаться». Дальше я о нем немножко расскажу. Формы и методы работы – это семинары, практикумы, тренинги, видеокейсы, рефлексия, психотехники, самодиагностика, самообразование, техники арт-терапии обязательно для снятия напряжения, библиотерапия, квик-настройки. Я выделю 3 приема, которые наиболее эффективно работают в нашем учреждении и помогают решать задачи коммуникативного взаимодействия. Первый прием – это видеокейсы. Педагоги сами формулируют актуальную на данный момент проблему, моделируют ее в форме видеороликов коротких, небольших, и затем анализируют и совместно вырабатывают конкретные рекомендации, алгоритмы действия для ее решения. В чем плюсы видеокейсов? Во-первых, это визуализация проблемы, где видна не только суть конфликта, как в письменном варианте, но и прослеживается невербальная коммуникация, которая составляет более 70% коммуникативного взаимодействия. И, что очень важно, эмоциональное и речевое поведение участников проблемной ситуации. Все рекомендации мы оформляем, это уже отработанная практика в нашем учреждении, все рекомендации мы оформляем в форме чек-листов, то есть перечень определенных действий, которые необходимо выполнить для того, чтобы получить определенный результат. Для примера, например, по теме техники и приема управления эмоциями можно составить вот такой список радости. Совместно с педагогами они работают по группам, совместно вырабатываются те или иные конкретные вещи, которые помогают наработать ресурс, создать для себя эмоциональную положительную внутреннюю ситуацию. Еще один вариант – это трекеры привычек или трек-листы. И еще один вариант, он можно оформить в форме арт-терапевтического такого листа. Это тоже баланс энергии. Что помогает? По теме взаимодействия с родителями, законными представителями. Это алгоритм действий или правила действий поведения в конфликтной ситуации. По теме взаимодействия с детьми коммуникативного мы составили алгоритм действий педагога в ситуации нарушения поведения ребенка. В чем плюс чек-листов? Информация структурированная, понятный алгоритм действий, и который, доведенный до автоматизма, становится грамотным профессиональным поведением. Сердцевину развития. Второй прием – это технологии и техники для снятия эмоционального напряжения, которыми мы пользуемся не только в процессе проведенных мной практикумов, но и на педчасах, на педсоветах. Оно уже становится привычкой наших педагогов, вот эти способы, которые они для себя взяли из сборника или отработанные на самих тренингах и семинарах. Что применяю? Игры коммуникации, игры освобождения, игры релаксации. Особенно очень эффективные методики на снятие телесных зажимов и дыхательные методики. Например, такие вот они очень короткие, ритмичные, запоминающиеся. Считалочку вы можете сейчас попробовать. Это известное упражнение на технику дыхания, на снятие напряжения или принятие какого-то, когда нужно принять какое-то решение, рекомендуется посчитать до 10. Мы оформили это вот в такую считалочку. Я считаю до 10, мысли в норму привести. 1, 2, 3, 4, 5, легче стало, не дышать. 6, 7, 8, 9, 10, все могу я мудро взвесить. Вот хорошо ее проговорить перед каким-то важным разговором, перед каким-то тяжелым разговором, либо после него, для того, чтобы привести дыхание в норму. Дыхание, как известно, регулирует общее состояние организма в целом. Какой очень важный момент. Важно не только самому применять эти приемы, но и обязательно обучать этим приемам детей. Для того, чтобы снять у них тоже
отрицательные эмоции, снять телесные напряжения, которые у детей формируются так же, как у взрослых, но в силу своего возраста они не знают, как это делать. Это выражается в нарушении поведения, в частности, вот и в агрессии. И самое сложное, как оказалось для наших педагогов, это аутоагрессивное поведение детей, когда дети сами себя царапают, кусают. Очень эффективны 3 направления. Это упражнения на дыхание, это изотерапия, и это двигательные различные движения, которые помогают детям ощутить себя, почувствовать уверенность в себе, что очень важно для таких детей. Например, практически вот со средней группы, с 3-4 лет у нас все дети делают такое упражнение на дыхание пыхтелка. Оно из логопедии, но очень принялось для наших воспитанников, и некоторые дети прям с удовольствием его повторяют, и видно, что оно приносит для них какое-то расслабление. Оно простое, веселое, можете сами его сейчас попробовать сделать. Для этого нужно сделать глубокий вдох носом и на выдохе как можно больше, сколько успеет ребенок за один короткий выдох, произнести пых-пых-пых-пых-пых-пых-пых-пых. Детям весело, зато напряжение снято. Упражнения кричалки такие. Я громко-громко хлопаю, соответственные движения. Я сильно-сильно топаю, я громко рычу, в соответствии с эмоцией, страх, злость, обиду я быстро прогоню. И известное для всех упражнение, которое мы делаем, педагоги делают каждый день в качестве приветственной настройки с утра. Детям предлагается рассказать о своем настроении. Это можно с утра делать, в течение дня делать, когда очень важно это делать, когда ребенок уходит из детского сада, для того, чтобы улучшить его настроение или узнать, что его сегодня огорчило. Детям дается мячик. Мячик они передают друг другу, и мячик они сравнивают с настроением. Но из настроения можно задать тему, допустим, какого цвета твое настроение. Можно задать тему, если твое настроение было похоже на фрукты, на животного, на овощи. И таким образом дети учатся выражать свои эмоции. Вот более подробно о техниках, методах очень интересных, да, расскажет моя коллега Альбина Ивановна. Если есть ко мне вопросы, пожалуйста, задавайте, и я передаю слово Альбине Ивановне. Нет вопросов? Да, Альбина Ивановна? Давайте. Наталья Александровна, презентация. Нас слышно? Переключите, пожалуйста, презентацию, если нет вопросов. Спасибо. В 2018 году была составлена программа психолого-педагогического сопровождения по формированию эмоциональной саморегуляции у детей 6-7 лет. Программа также состоит из нескольких модулей, которые направлены на знакомство и проработку разных эмоций, таких как обида, радость, грусть и злость. И в рамках сегодняшней темы я затрону работу с аутоагрессией из модуля «Злость». По своему опыту сталкивалась с такими ситуациями, когда ребенок начинал себя бить, и на первый взгляд без веских на то причин. Поэтому давайте немножко приоткроем занавес этого вопроса. Что же такое агрессия? Агрессия – это поведение, нацеленное на нанесение оскорбления или повреждения другому человеку или предмету. Отталкиваясь от понимания этого термина, мы можем говорить о том, что аутоагрессия – это те же самые деструктивные действия, только в отношении самого себя. Итак, почему же дети проявляют агрессию к себе? Подобные ситуации бывают даже в дошкольном возрасте. Механизм возникновения аутоагрессии можно представить как некую последовательность предпосылок аутоагрессивного поведения, в котором могут быть отражены и социальные условия, и биологическая основа, например, тип нервной системы, и эмоциональная реакция, усвоенная модель поведения,
которая направлена на изменение себя. Причинами могут быть такие проблемы, как наказание в раннем детстве, сверхвысокая чувствительность у детей, наказание как следствие чувства вины, может быть даже манипулятивной причина, чтобы получить желаемое. Это также может быть реакция на собственные неудачные действия и поступки. Они не возникают самопроизвольно, а являются усвоенными формами агрессивного поведения. Возникают под влиянием психотравмирующих воздействий, разгневанности взрослых, их яростного недовольства. Может быть и стиль воспитания в семье. Переходя к описанию коррекционных игр, направленных на снижение аутоагрессивности, следует отметить, что коррекционная работа с такими детьми традиционно ведется по нескольким направлениям. И работа с педагогами и родителями также имеет важное значение. С первой коррекционной техникой, которую я хотела бы вас познакомить или напомнить, является техника разрывания бумаги. И, пожалуйста, включите ролик. Наталья Александровна, включите, пожалуйста, видеоролик. Техника разрывания бумаги, пока включают ролик, я немножко расскажу. Для этой игры понадобятся старые газеты и журналы. Детям предлагается их разорвать на мелкие кусочки, проговаривая следующие фразы. Я вам приготовила новый способ избавления от злости. Мне для этого понадобятся газеты. Давайте мы с вами присядем в большой. Давайте мы с вами присядем в большой. Есть одно условие. После того, как вы научитесь этому способу, вы мне поможете здесь все убрать. Научите этому способу. Только нам мне поможет большой, чтобы было много места. Только нам круг нужен большой, чтобы было много газеты на мелкие кусочки. И проговаривать 10 раз. Так, следующая. Сейчас, минуточку. Следующая игра – это снежки. Делается очень легко и очень просто. Из подручных средств, которые всегда под рукой, детям предлагаются бумага А4 по 5-6 листов. И дети лепят эти комочки из бумаги, собирают вокруг себя и начинают, и дается команда. Все бросаем снежки, например, в Сережу, и все хором бросаем в Сережу. Потом, например, эти комочки начинаем бросать в Таню, а потом мы можем бросать в Альбину Ивановну и так далее. Таким образом, как бы происходит разрядка и снятие психоэмоционального напряжения у детей. Следующий метод, да, это можно втирать пластилин в картонку или в бумагу. Также тут пишут, что ничего не слышно, но в принципе у нас все работает, ищите причину у себя. Вот. Также можно использовать игру «Нарисуй свою злость». Предлагаю вам сейчас это попробовать. Галина Викторовна мне будет помогать, если что. Возьмите, пожалуйста, лист бумаги и цветные карандаши. Вспомните человека или события, на которого вы сильно рассердились. И нарисуйте свою злость. Пока вы будете рисовать, подумайте, какого цвета ваша злость. Дети обычно рисуют ее красной или черной. Какой запах имеет ваша злость? Обычно у детей она плохо пахнет, неприятная на запах. Пока вы рисуете, подумайте, какой вкус у вашей злости. Чаще всего это горькое, противное, может быть, как горькое лекарство, а может быть, как яд. Ну, правда, мы его не пили ни разу.
Пока вы рисуете, подумайте, какой размер у вашей злости, на что она похожа. И там может быть шипы, колючки. Какая она на ощупь? Дети обычно говорят, что она твердая, жесткая, холодная. Какая на слух? Громкая, может быть, визжащая. После того, как вы нарисовали свою злость, предлагаю вам ее смять. Вот прям помните, как вам хочется. Поняли. Теперь из этого комочка сформируйте какую-нибудь конструкцию. То есть мы свою злость преобразуем во что-то положительное. Попробуйте, Галина Викторовна, построить. Это задача. Немножечко. Альбина Ивановна, предупреждать надо было о таких Теперь упражнениях. можете взять клей и приклеить свою злость, которую вы преобразовали, у себя на листочке на втором. Дорисовывать надо? Нет, вы пока приклеиваете. Так, и когда она уже приклеится, вот эту злость можно разукрасить красками, и тогда у вас может получиться вот такой вот цветочек. Вот, видите? Так, цветочек. Или, может быть, вот такая вот гора. Да, то есть вот ее вот так вот можно приклеить и разукрасить. То есть на что фантазия ваша позволит. И тогда обычно мы советуем детям, да, свою злость разорвать, избавиться. Но ведь на самом-то деле каждое наше чувство, оно важно. Поэтому лучше всего, чтобы мы учились ими управлять и преобразовывать в другие положительные чувства. Галина Викторовна, на что похожа ваша злость? Платье у меня получилось. Платье. Ой, так вы потом краской разукрасите и Да. пойдете на бал. Как в магазине, Да. на манекене. Здорово. Теперь остановиться не могу. Здорово. И также для дошкольников, да, ну и для младших школьников полезны релаксационные игры, так как у агрессивных детей слабо развит контроль над своими эмоциями, а зачастую просто отсутствует. Важно использовать навыки управления собственным гневом и учить контролю над ними. Обучить детей некоторым приемам саморегуляции позволят определенные упражнения. Для примера я вам как бы написала на слайде. Так как цель этих упражнений снять высокое психоэмоциональное возбуждение и создать положительный эмоциональный фон. Рекомендации для родителей можно посмотреть в памятке для родителей, которые прикреплены в материалах. Спасибо за внимание. У меня все. Мы можем отключаться? Спасибо вам большое за ваши отзывы. Спасибо. Все, я могу отключаться? Да. Так, добрый день, уважаемые коллеги. Сегодня я хочу представить вашему вниманию тоже тему агрессии, представить опыт работы в детском доме номер 3 для детей-сирот и детей, оставшихся без попечения родителей, город Сыктывкар. Сегодня очень много говорили про аутоагрессию, про ее признаки, про работу с аутоагрессией, и также хочу поделиться своим опытом.
При поступлении в детский дом и также ежегодно мы с детьми проводим диагностику. Для детей дошкольного и младшего школьного возраста мы проводим такие методики, как проективная методика «Кактус», цветовой тест Люшера, методика Томал и Арки, а для детей с 12 до 18 лет проводим такие методики, как опросник Басадарки, опросник Ильина, который направлен на выявление ауто- или гетероагрессии, методика Спилбергера, которая направлена на выявление ситуативной или личностной тревожности, а также методика Цунга, которая направлена на выявление состояния депрессии. После проведенных методик мы рецензируем, что же у нас получилось, и делаем вывод, каких детей мы можем отнести к группе риска. Затем для себя я составляю программу работы с этими детьми, то есть расписываю индивидуальные занятия, которые потом провожу с этими детьми. Индивидуальные занятия, как правило, я провожу в сенсорной комнате. Для воспитателей проводятся семинары, где напоминается еще раз, что такое агрессия, что такое тревожность, признаки агрессии, и даются рекомендации по работе с такими детьми. А также рассказывается, на кого, какого ребенка необходимо обратить внимание. Рекомендации для воспитателей. Нельзя запрещать ребенку выражать негативные эмоции. Подчеркивайте, что любые эмоции – это нормально. Помогайте ребенку найти способ для экологичного выражения агрессии. Разговаривайте с ребенком, спрашивайте о том, что его беспокоит, обсуждайте его чувства, эмоции. Можно также завести дневник настроения, где ребенок будет с утра или вечером, а может быть и с утра и вечером отмечать, какое у него настроение. В конце рабочего дня вечером также с ребенком можно обсудить, какое у него было настроение. Если он скажет, что ему было грустно, ему было плохо, ему было обидно, обязательно с ним обсудить эти моменты и спросить, почему так было, что с ним произошло. Следующая рекомендация – это повышать самооценку ребенка, то есть хвалить его за сильные стороны и подчеркивать его достоинства. Сравнивать его успехи с его же успехами, а не с успехами других детей. Быть примером для ребенка и напоминать более старшим детям, что они также должны являться примером для более младших детей. Направление работы у меня ведется по 3 направления работы. Это коррекция самооценки, обучение релаксационным методам и обучение экологичным методам выплескивания агрессии. Сейчас я хочу вам представить несколько упражнений, которые я провожу с детьми по каждому из этих направлений. Одно из упражнений, цель которого коррекция самооценки, называется грамота. Я предлагаю вам сейчас попробовать и выполнить это упражнение. Для начала ребенку предлагаю листок бумаги. Могу этот листок предложить бумаги чистый белый, да, и самому на нем написать, что необходимо, а могу уже предложить ему готовые фразы. То есть ребенку необходимо продолжить такие фразы. Например, «Я ценю в себе», да, и перечислить, что он ценит в себе. Или «Мне нравится, как я», или «У меня хорошо получается». Сейчас я также вам предлагаю на листке бумаги написать, что же вам нравится в себе. Для начала я ребенку говорю о том, что в каждом человеке есть положительные черты. Давай сейчас мы с тобой вспомним и подумаем, какие положительные черты есть у тебя. Когда ребенок уже напишет, что ему нравится в себе, мы продолжаем с ним дальше. Но бывает так, что иногда он задумывается, а что же мне нравится в себе, а что я умею хорошо делать. Тогда я ему помогаю. Один из таких вариантов помощи может быть, давай мы с тобой вспомним, как проходит твой день. Вот ты утром проснулся. Что ты делаешь? Ты заправляешь постель. Хорошо ли это у тебя получается? Ребенок говорит, да, хорошо.
Дальше мы вспоминаем следующий, да, этап. Мы говорим, потом ты встаешь, делаешь зарядку. Как думаешь, хорошо-то у тебя получается? Да, хорошо. И дальше мы можем пройти с ним по всему режиму дня и обсудить, а что же у него в течение дня хорошо получается. Это мы делаем в том случае, если ребенку самому трудно вспомнить, да, и подумать, какие же у него есть моменты, которые ему нравятся в себе. Дальше я предлагаю ему взять новый листок и раскрасить его как грамоту. Если же ребенок опять затрудняется с этим заданием, мы можем ему предложить шаблон, да, как могут выглядеть грамоты. И говорим о том, что напиши красивыми буквами слово «грамота», раскрась ее красиво. Затем, после того, как ребенок оформил грамоту, мы предлагаем написать ему, что грамота вручается, фамилия, имя, да, и пишем за то, что хорошо получается делать, и также перечисляем. Данная грамота красиво раскрашивается, и я предлагаю ребенку эту грамоту собрать себе на память. Также он может поделиться с друзьями, рассказать, он может поделиться с воспитателем, да, и опять же рассказать про себя. Следующее упражнение, которое я также предлагаю выполнить детям, это справиться с их чувством обиды, с их чувством злости. Это называется письмо обидчику. Вам тоже предлагаю выполнить это упражнение. Приготовьте, пожалуйста, листочки, ручки. И сейчас вспомните тот момент или того человека, на которого вы обижены. Возможно, были когда-то обижены, но у вас не было возможности рассказать об этом или поделиться с кем-то. Первое предложение, которое мы записываем: «Я злюсь на тебя за то, что…» Да, и перечисляем, за что мы злимся на этого человека. Опять же, порой бывает, что ребенок думает, да вроде я ни на кого не злюсь, вроде нет у меня ни на какой обиды. Но потом, когда мы можем с ним проговаривать и вспоминать какие-то моменты из его жизни, он говорит, а я вот злюсь здесь вот на того-то, или я злюсь здесь на себя. Мы также можем написать и составить это письмо про себя. Следующий пункт в этом письме мы пишем «Я обижена на тебя за то, что…» И перечисляем список обид, на что же мы обижены. После того, как мы написали список своих обид, мы пишем «Мне больно от того, что ты». И перечисляем, что же больно, да, какая происходит боль. Возможно, этого пункта и не быть, потому что иногда тоже тяжело ребенку, да, подумать, из-за чего же мне больно и больно ли мне вообще. Следующий пункт. Я разочарован тем, что ты. И перечисляем, да, свои разочарования. Следующий пункт перечисляем. Мне грустно от того, что ты. Также идут перечисления. Оно может быть одно или их может быть несколько. Следующий пункт. Я боюсь того, что. Например, того, что отношения закончатся. Да? Или, например, то, что мы с тобой никогда не помиримся. Или мы с тобой больше никогда не будем дружить. После этого перечисления следующее предложение. Я сожалею, что я. Да? То есть мы также вспоминаем про себя. Что же я сделал в этой ситуации, что я, может быть, не сделал в этой ситуации, что я сказал, чего я не сказал. После перечисления всех этих предложений мы говорим «я хочу, чтобы» и говорим о своих желаниях. Я хочу, чтобы мы с тобой помирились. Я хочу, чтобы мы перестали с тобой ссориться. Я хочу, чтобы ты передо мной извинился. Я хочу, чтобы я перед тобой извинился и так далее. После того, как ребенок закончит писать это упражнение, это письмо, мы просим еще раз его перечитать и представить, что такое письмо попало к тому человеку, на которого он был обижен. И предложить ему, а как ты думаешь, что ответил бы человек, прочитавший это письмо, тебе?
И предлагаем ребенку написать ответ, письмо, получается, самому себе. Иногда дети тоже думают, я ведь не знаю, что он ответит. Мы говорим, вот как бы ты хотел, чтобы он тебе ответил. И ребенок пишет, я бы хотел перед тобой извиниться, да, то есть он представляет, что бы ему написал другой человек. После этого также мы письмо можем или отложить, или его порвать, да, или можно его перевернуть и его дальше, например, что-то с ним разукрасить. Могу привести пример, когда один мальчик написал письмо, что он был обижен сам на себя. Потом он положил его в конверт, и через некоторое время он пришел ко мне и сказал, я хочу это письмо порвать. Моя обида самого на себя прошла, потому что он понял, в чем была причина, и он решил от этого письма избавиться. Он его порвал и выкинул. Следующее упражнение, которое также хочу предложить вашему вниманию, называется клякса. Приготовьте, пожалуйста, листочки, карандаши и вспомните то событие, которое вызвало у вас отрицательные эмоции. Это может быть злость или обиду. Обычно я детей прошу произнести также вслух и рассказать про это событие, что было, что происходило, или, может быть, тот человек, который вызвал в тебе такие эмоции, злость или обиду. После этого я предлагаю ребенку изобразить его на листе бумаги. Это может быть рисунок, схема, любая карикатура. Порой детям иногда тоже сложно представить, как же может выглядеть злость, а как же может выглядеть обида. Я говорю о том, что ты можешь нарисовать все, что угодно. Ты можешь нарисовать и геометрические фигуры, животных, цветы. Это может быть просто какая-нибудь точка, какой-нибудь геометрическая фигура. И ребенок начинает рисовать. После того, как он нарисовал свою злость и обиду, ему предлагается внести те детали, которые способны украсить и придать ярких красок. Вот на слайде перед вами есть примеры некоторых изображений, которые делали дети. Можно посмотреть на первом изображении. Нарисован мальчик с девочкой, они поругались. Потом девочка нарисовала море, да, и нарисовала девочку и мальчика, которые в этом море купаются. И мы с ней обсудили, а что ты сейчас чувствуешь, глядя на свой рисунок. Она сказала, мне сейчас хорошо. Что тебе помогло, чтобы тебе стало хорошо? Она сказала, мне нравится смотреть на море. И я таким образом говорю, что когда тебе бывает иногда грустно, ты на кого-то обижаешься или ты на кого-то злишься, ты можешь взять рисунок, листок и нарисовать на нем море, нарисовать на нем волны. Также дети, вы тоже можете обратить внимание, рисовали, например, геометрические фигуры. Одна девочка нарисовала прямоугольник и весь его сначала заштриховала черным. Потом, когда я предложила вот эту злость и эту обиду красиво раскрасить, она полностью весь листок, полностью его раскрасила и сказала, вот теперь мне нравится мой рисунок. Опять же, мы обсуждаем, что ты чувствуешь, какие у тебя сейчас эмоции. Как правило, дети говорят, что сейчас им спокойно, сейчас им весело, сейчас им радостно. Следующее упражнение вашему вниманию хочу представить и провести его с вами, это релаксационные методы. То есть, когда часто мы включаем музыку, спокойную музыку, и читаем текст, тогда у ребенка есть возможность побыть немного наедине с собой, побыть наедине со своими мыслями, что-то поразмыслить и немного успокоиться. Наталья Александровна, включите нам, пожалуйста, музыку. Мы включаем шум моря, и я зачитываю текст. Сядьте поудобнее, закройте глаза, представь океан. Ты видишь уходящую бесконечную водную гладь. Волны поднимаются, растут и, разбиваясь на песке, прямо у твоих ног ползают обратно. Продолжай наблюдать за тем,
как волны набегают на берег и откатываются назад. Если ты о чем-то сейчас думаешь, твои мысли уносятся вместе с волнами. Представь, что все накопившиеся проблемы, которые тебя волновали, твоя злость, твоя обида, уходят вместе с волнами далеко, далеко в океан. А волны, прибежавшие к тебе, несут тепло и спокойствие. Ты смотришь на волны, и чувство покоя переполняет твою душу. Это твой собственный мир, полный спокойствия. Ты можешь ощутить его в любой момент. А теперь откройте глаза. Если хочешь, ты можешь некоторое время посидеть. Затем я выключаю музыку. И мы с ребенком также обсуждаем, что ты сейчас чувствуешь, какие эмоции ты сейчас испытываешь. Как правило, дети говорят о положительных эмоциях, говорят о чувстве спокойствия и о чувстве радости. Помимо упражнений, которые сейчас я вам представила, также и с детьми провожу песочную терапию, сказкотерапию, где мы с детьми можем сочинить сказки, рассказать эти сказки, проиграть их. Проигрываем с детьми подросткового возраста ролевые игры, обсуждение ситуаций. Просматриваем и обсуждаем социальные ролики или видеофильмы, такие как «Человек-улыбка» или «Детская жестокость». В дальнейшем я планирую проводить также и куклотерапию. Здесь можно шить самим куклы или вырезать их из бумаги и также проигрывать с детьми различные ситуации. Большинство взрослых на разных возрастных этапах рано или поздно сталкиваются с агрессивным поведением ребенка. Главное, что должен помнить взрослый, решить эту проблему можно только через любовь, ласку и уважение к ребенку. На сегодня у меня все. Если у вас будут какие-то вопросы, вы можете позвонить по телефону или обратиться ко мне по электронной почте. Контакты будут представлены позже. Если у вас какие-то вопросы. Тогда, если вопросов нет, я предоставляю слово Наталье Николаевне, педагогу-психологу Воркутинского политехнического техникума. Видно, слышно, да? Ага, плюсик поставьте, если слышно, видно. Угу. Уважаемые коллеги, разрешите представиться. Меня зовут Кудренко Наталья Николаевна, я педагог-психолог Воркутинского политехнического техникума. Сегодня я хотела бы с вами поделиться теми психологическими инструментами, которые помогут снизить эмоциональное напряжение и внутренний психологический дискомфорт у всех участников образовательного процесса, студентов, педагогов и родителей. Тема профилактика аутоагрессивного поведения, как мы сегодня услышали на заседании, очень остра и актуальна. В подростковом возрасте чувства становятся очень бурными и импульсивными, не всегда контролируются и осознаются. При возникновении гнева, злости, обиды или сильных более эмоциональных переживаний подросток выбирает себя объектом самоповреждения. Также бурная эмоциональность как родителей, так и педагогов может вызвать очень душевную боль у подростка. Поэтому считаю, что более эффективная работа по развитию эмоционального интеллекта у всех участников образовательного процесса поможет улучшить эмоциональное понимание, научит быть в ладу с собой и с окружающими людьми. Но давайте немножко обратимся к теории. Да? Сейчас обратите, пожалуйста, на следующий слайд. Понятие эмоционального интеллекта молодое. Оно было введено в 1990 году Джоном Майером и Питером Селловеем и имело определенные способности отслеживания собственных и чужих эмоций и чувств. Далее была выпущена более известная книга под названием «Эмоциональный интеллект», автор Даниэл Гоулман. На следующем слайде
вы видите, что эмоциональный интеллект включает самые основные блоки самопознания и саморазвития. Первый блок – самосознание, самоуправление, эмпатия и развитие социальных навыков. То есть это все те навыки, которые помогают достичь профессионально-личностного успеха. В теории Плучика выделяются основные базовые эмоции, которые вы видите на слайде. В своей практике в техникуме со студентами, а также с педагогами я использую следующее упражнение, которое называется «Колесо Плучика». Посмотрите, какое оно красочное, яркое, то есть целая палитра эмоций человека. Присмотритесь внимательно, во второй линии круга находятся основные базовые эмоции. Ожидание, злость, радость, доверие и так далее. Нашли? Само понятие эмоция – это энергия, и цвет передает ее силу. Посмотрите. Если радости много, она может перерасти в восторг. Если не очень, безмятежность. Если страх подростка большой, он может переродиться в более сильную отрицательную эмоцию, как ужас. Между эмоциями, если мы внимательно присмотрим, между лепесточками, да, изображены переживания. Так вот, по этим переживаниям можно составить даже эмоциональную формулу, которая состоит из следующего. Давайте с вами посмотрим, потренируемся. Если мы ожидание прибавим радость, получается равно оптимизм. Нашли, да? Злость плюс ожидание равняется агрессия. Основные вопросы по данной методике нужно задавать следующее. Что сейчас со мной происходит? Что чувствует мое тело? Что я хочу сделать? Как называется это переживание? Можно данное колесо Плучика представить и без цвета, без цветовой гаммы. Самое главное здесь, работая с цветами, научить проговаривать свои отрицательные эмоции. На следующем слайде я хочу вас познакомить тоже эффективная методика, которая называется измеритель настроения. Цель данного упражнения – помочь всем участникам образовательного процесса лучше осознать свое эмоциональное состояние. Как вы видите, по вертикали отмечается энергия от самой низкой до максимальной. А по горизонтали эмоции от неприятных до приятных. И вот сейчас мы с вами попробуем задать себе вопрос. Вот сейчас, в данный момент, каждый из вас, сколько внутри меня энергия? Смотрите, измерение от 0 до 10, выше 0 вы находитесь. И визуально зафиксируйте данную точку. А теперь, какие чувства испытываете в данный момент? Тоже измеритель от 0 до 10. Посмотрите, вы видите, что оказались в какой-то из частей с определенным цветом. Если вы находитесь в красной части, то красное – это много энергии, эмоции неприятные. Синий цвет – мало энергии, эмоции тоже неприятные. Зеленый – мало энергии, эмоции приятные. Желтый – много энергии, эмоции приятные. Таким образом, на следующем слайде, да, мы можем сказать, что из основных принципов здесь не выделяется плохая эмоция или хорошая, не может быть речи. Здесь из каждой эмоции нужно найти выгоду. Практическое применение, также можно и в детском саду, и с подростками, да, можно применить с помощью, детский вариант – это дом, да, где можно передвигаться в виде смайлика. То есть смайлик передвигает, видно, как прослеживается, как меняются эмоции в течение дня. И тем самым можно наводящими вопросами, наводящими ситуациями, сказкотерапией, да, то есть повернуть в нужное русло. На практике со своими студентами я разработала дневник самопознания. То есть в основном направлен, это большой огромный блок, направлен на развитие я-концепции, где используются различные методики с использованием арт-терапии. Также используются методики тайм-менеджмента, где фиксируется, сколько ресурсов, времени уделяет каждый студент. Также в этом дневнике мы фиксируем и составляем личный проект, то есть над чем поработать нам. Учимся разрабатывать личностные цели, профессиональные цели. И тем самым дневник показывает саму динамику, то есть сам подросток начинает понимать, да, то есть над чем поработать, что улучшить для того, чтобы прийти к определенному внутреннему комфорту. И еще одной из методик, с которыми я хотела с вами поделиться,
тоже очень известно из эмоционального интеллекта, называется окно Джохари. Хорошая проработка, она является, почему? Значит, если вы посмотрите, да, 4 части окна, верхняя левая сторона называется открытая зона. Это то, что вы знаете о самом себе. Нижняя левая, слепая зона, это то, что другие знают о вас. Верхняя правая сторона, скрытая зона, это то, что другие люди не знают о вас. И нижняя правая сторона, неизвестная зона. Вот здесь как раз вот в этой зоне и скрывается основной ресурс, в котором может быть точка роста. То есть прописываются все личностные качества из каждой из частей окна. Так вот, в последней зоне для работы с неизвестной зоной вспомните, например, те занятия и хобби, которые не стали вашим хобби, но которыми вы когда-то, может быть, где-то эпизодически занимались. И вот на это тоже обратить внимание. То есть это очень хорошая проработка на самопознание. И следующий слайд – это наш мощнейший ресурс, сенсорная комната, которая была создана на базе нашего техникума. Это удивительная комната, оснащенная релаксационным оборудованием. Фиброоптические волокна, пузырьковая колонна, звукоактивируемые проекторы светоэффектов, мягкие груши, кресла помогает снизить психоэмоциональное напряжение всех участников образовательного процесса. То есть в эту комнату приглашаются студенты, педагоги, родители. У нас определенно есть поляна откровения. Мы прорабатываем дыхательные упражнения, разрабатываем кейс-задания, используется музыкотерапия и много всего интересного. Да? Таким образом, ну, несмотря на то, что у нас уже дети взрослые, эта комната очень пользуется успехом, и очень выплески, которые бывают ситуативно, действительно помогают справиться с данной проблемой. Вот основные инструменты, да, с которыми с вами хотела бы поделиться. Тем самым хочу сказать, что эмоции играют важную роль, и самое главное – научить находить, быть в ладу с собой и, конечно же, с окружающими людьми. Вот. Если есть вопросы, задавайте, буду рада. Уважаемые коллеги, есть вопросы? Тогда передаю слово Юлии Валентиновне. Всем добрый день. В завершении сегодняшней встречи мы переходим к уже постоянной рубрике, посвященной вопросам организации работы психолога медико-педагогической комиссии. И прежде чем передать слово Татьяне Александровне Селиховой, заместителю руководителя Центральной республиканской психолого-медико-педагогической комиссии, я бы хотела поблагодарить всех слушателей, в особенности докладчиков, за активное участие в работе нашего РМО, Республиканского методического объединения, и сказать в нескольких предложениях, общих чертах о работе психолого-педагогического консилиума в образовательной организации, поскольку в наш адрес поступил такой вопрос. Так, минутку, сейчас я загружу презентацию, а вас попрошу пока в чате написать, видно и слышно ли меня. Будьте так добры. Ага, замечательно, видно и слышно. Тогда, да, перейду непосредственно к рассказу. Психолого-медико-педагогическая комиссия и психолого-педагогический консилиум являются важными субъектами в системе психолого-педагогического и медико-социального сопровождения детей, детей-инвалидов, детей с ограниченными возможностями здоровья. Всем известный факт, но еще раз акцентирую ваше внимание на том, что консилиум может быть психолого-педагогическим или психолого-медико-педагогическим в случае, если в его состав входит медицинский работник, врач. Простите, пожалуйста, следующий слайд. Угу. Согласно распоряжению Министерства просвещения Российской Федерации от 9 сентября 2019 года под номером Р-93 об утверждении примерного положения психолога в педагогическом консилиуме, в любом
образовательном учреждении, независимо от его организационно-правовой формы, может и должен быть создан консилиум, являющийся своего рода формой взаимодействия руководящих и педагогических работников с целью создания оптимальных условий обучения, развития, социализации и адаптации обучающихся посредством психолого-педагогического сопровождения. Так, на слайде вы можете видеть документы, да, распоряжение, которое я сейчас говорила, приказ, примерный приказ о создании психолого-педагогического консилиума. Итак, задачи, которые стоят перед консилиумом. Выявление трудностей в освоении образовательных программ, особенностей в развитии, социальной адаптации и поведении обучающихся. Также это разработка рекомендаций по организации психолого-педагогического сопровождения, консультирование участников образовательных отношений по вопросам психофизического состояния и возможностей обучающихся, содержания и оказания помощи, создание условий получения образования, контроль за выполнением рекомендаций психолого-педагогического консилиума и подготовка и ведение документации, отражающей оценку уровня актуального развития, динамику состояния, уровня учебной успешности обучающихся, а также подготовка характеристики или заключения для представления в психолого-медико-педагогическую комиссию. Консилиум создается приказом руководителя образовательной организации и осуществляет свою деятельность на основе положения о консилиуме, утвержденном руководителем организации, на которого возлагается общее руководство. В состав консилиума входит председатель, им может быть руководитель или заместитель руководителя учреждения, заместитель председателя, им может быть заместитель руководителя организации или другой специалист из числа членов консилиума, педагог-психолог, учитель-логопед, учитель-дефектолог, социальный педагог и секретарь. Им может быть специалист из числа членов консилиума. В консилиум может обратиться через журнал обращений любой педагогический работник образовательной организации, очень важно согласие родителей или законных представителей, или родители, сами родители, законные представители ребенка в случаях, если у ребенка имеются трудности в освоении образовательной программы, если ребенку требуется обследование специалистами, в случае перед походом в психолого-медико-педагогическую комиссию, и в том случае, когда на руках уже есть заключение той самой психолого-медико-педагогической комиссии, в котором рекомендована адаптированная образовательная программа или рекомендовано сопровождение педагогом-психологом, учителем-логопедом, учителем-дефектологом. Периодичность проведения заседаний консилиума определяется запросом учреждения на обследование и организацию комплексного сопровождения обучающихся и отражается в графике проведения заседаний. Заседания подразделяются на плановые и внеплановые. Плановые заседания проводятся в соответствии с графиком проведения, но не реже одного раза в полугодие для оценки динамики обучения и коррекции для внесения, при необходимости, конечно же, изменений, дополнений в рекомендации по организации психолого-педагогического сопровождения обучающихся. Внеплановые заседания проводятся в каких случаях? В случаях при зачислении нового обучающегося, нуждающегося в психолого-педагогическом сопровождении, при отрицательной или положительной динамике обучения и развития обучающегося, при возникновении новых обстоятельств, влияющих на обучение и развитие обучающегося в соответствии с запросами родителей и законных представителей ребенка, педагогических и руководящих работников учреждения с целью решения каких-то конфликтных ситуаций или других случаев. Вот давайте мы с вами перейдем к следующему слайду. Да, и вот здесь поговорим как раз о двух случаях вообще работы
консилиума. Да? Первый случай, когда образовательная организация принимает ребенка с ограниченными возможностями здоровья, и у ребенка имеется заключение психолого-медико-педагогической комиссии. В этом случае родителям, законным представителям необходимо написать заявление на имя директора. И второй случай, да, случай, когда внутри образовательной организации как раз выявляются обучающиеся с особыми образовательными потребностями. Как это может произойти? Через наблюдение, составление характеристики. И тогда педагогическому работнику тоже необходимо письменно информировать о соответствующих, да, о наличии этих трудностей. Вот. Дальше из слайда вы видите, да, что вот в обоих случаях процесс, он одинаков. Если быстро пробежаться, мы видим, что необходимо зафиксировать вот тот самый запрос к специалистам психолого-педагогического консилиума через журнал обращений. Уже ранее уже это обговорила. Далее берется письменное согласие родителей, законных представителей на проведение обследования. Заседание психолого-педагогического консилиума проходит в присутствии обязательно родителей, законных представителей. И во время обследования каждым специалистом составляется заключение и разрабатываются, да, рекомендации. Обсуждаются результаты обследования ребенка и составляется коллегиальное заключение психолого-педагогической комиссии, консилиума. Ну и в заключении фиксируются обобщенные характеристики и рекомендации по организации психолого-педагогического сопровождения. Ход заседания фиксируется в протоколе, который оформляется не позднее 5 рабочих дней после обследования и подписывается всеми участниками консилиума. Родители, законные представители, не забываем, что имеют право принимать участие в обсуждении. Коллегиальное заключение подписывается всеми членами и доводится до сведения родителей, законных представителей в день проведения заседания и до сведения педагогических работников также, да, доводится подобное заключение не позднее 3 рабочих дней после проведения заседания. Ну и последний момент того, что, да, вот, который различается в обоих этих случаях. В первом случае при приеме ребенка с ограниченными возможностями здоровья эти рекомендации консилиума реализуются на основании письменного согласия родителей. В случае выявления обучающихся с особыми образовательными потребностями внутри образовательной организации дается письменная рекомендация обратиться в психолого-медико-педагогическую комиссию, оформляется представление консилиума на обучающегося, которое выдается родителям и законным представителям под их роспись, и пакет документов для ППК психолого-медико-педагогической комиссии выдается под подпись родителей. Второй экземпляр документов с печатью и подписью директора с отметкой о том, что родитель согласен с рекомендацией, остается в психолого-педагогическом консилиуме. Так, ну, коротко, да, вот здесь в одном слайде пробежимся по тем пунктам. Какая должна быть документация психолого-педагогического консилиума? Просто в процессе своего доклада я уже почти все проговорила, но еще раз, да, подытожим. Должен быть приказ о создании психолого-педагогического консилиума, положение о психолого-педагогическом консилиуме, график проведения заседаний, журнал обращений, через который могут обратиться, да, или педагогические работники с согласия родителей, или сами родители, законные представители, журнал учета заседаний, журнал регистрации коллегиальных заключений консилиума, протокол заседания консилиума, карта развития обучающегося, получающего психолого-педагогическое сопровождение и журнал направлений обучающихся, ну, то есть тех обучающихся, которые были направлены уже, в свою очередь, на психолого-медико-педагогическую комиссию. В принципе, это все, что я хотела вам сегодня рассказать. Да? С презентацией вы можете подробнее ознакомиться уже на сайте нашего центра. А сейчас я передаю слово Татьяне Александровне, как и обещала. Так, уважаемые презентации. Хорошо.
Здравствуйте, уважаемые коллеги. Да, как сказала Ольга Валерьевна, мы продолжаем эту рубрику, которая «Вопросы к ПМПК». В принципе, за это время поступало немного очень вопросов, но основные вопросы – это и ваши, и по почте, и по звонкам по телефону, и родители. Это несколько таких вот вопросов. Все равно остается вопрос, кто же такой статус, кто же такой ребенок, обучающийся статусом УВЗ, кому дают, да? Вот. И еще один вопрос, в основном это от родителей, кому создают определенные условия при создании государственной итоговой аттестации. Ну вот Ольга Валерьевна сейчас очень хорошо и подробно рассказала о консилиуме, да, и в таком плане, вот что, как он проходит, каким образом. И, конечно, по вопросам уже видно и понятно, что консилиумы на самом деле работают. И когда к нам приходят на ПМПК, на центральную ПМПК дети, обучающиеся, то мы видим уже и подготовку документов, и направлений, и ваши характеристики. И на самом деле сейчас стали идти дети, которые обучающиеся, которые прошли через консилиум, готовы уже к этому. И, видимо, вот вопрос-то и уменьшается. Ну, я бы вас хотела, конечно, призвать, что давайте также будем продолжать работать, чтобы на самом деле родитель и ребенок, особенно родитель, он был уже подготовлен именно к консилиуму, потому что вот все первичные такие вопросы поведения, давай быстро на ПМПК, вот неуспеваемость, давай-ка быстренько на ПМПК, вот эмоциональное какое-то состояние, агрессивное поведение, да, давай быстренько на ПМПК, там решат и посмотрят. Вот консилиумы, они, конечно, безусловно, и сейчас это чувствуется, очень решают, да. Вот, но что все-таки УВЗ? Наверное, я бы хотела к истории, что не то, что к истории, но до 2012 года, когда у нас наш новый закон, он уже действует много, получается, уже лет, сколько лет, уже 9 лет действует, статуса УВЗ, не было такого понятия статуса УВЗ, а если вы помните, у нас были образовательные коррекционные, специальные коррекционные учреждения определенных видов. И если мы вспомним виды, и если мы вспомним, если вот психологи, которые работают недавно и на специальной психологии рассказывают, да, в учебных заведениях, что эти виды были все-таки по определенным нарушениям. И коррекционные учреждения у нас так по видам и называли. Специальное коррекционное образовательное учреждение, там первого вида, второго вида. Вот и были те нозологии, те группы, которые с вопросом инклюзии, с вопросом то, что все дети у нас обучаемые и могут обучаться со всеми детьми, да, с какими-либо нарушениями. Вот эти виды у нас ушли. Но вот эти нарушения нозологии, они у нас остаются, и вот это и есть группа УВЗ. Это дети с нарушением слуха, это глухие, слабослышащие, позднооглохшие, да, это слепые, слабовидящие, это дети с тяжелыми нарушениями речи, раньше был это 5-й вид, да, это дети с нарушением опорно-двигательного аппарата, это был раньше 6-й вид, это дети с задержкой психического развития, все помнят, что это был 7-й вид, и умственно осталось, это был 8-й вид. И единственная группа, значит, группа это дети с расстройством аутистического спектра. То есть вот так хотя бы мы для себя, наверное, должны вот представлять, вот это та группа детей, которая имеет право на статус УВЗ. То есть в законе об образовании в статье номер 2 в пункте 16 написано, что это те обучающиеся с физическими, психическими нарушениями, да, которым необходимо создание специальных условий. А в 79-й статье написано, что это и именно ПМПК дает, определяет, утверждает статус УВЗ. А в 79-й статье в пункте 5 там очень хорошо прописано, опять же, эти группы, все группы, и что создание условий для обучающихся УВЗ нужны, это в первую очередь адаптированная программа. Если вы в рекомендации видите, что обучающемуся рекомендована основная общеобразовательная программа, да, он не может иметь статус УВЗ. А обязательно в первую очередь это адаптированная программа по тем группам, нозологиям, которых вот я вам
уже рассказала. И вот вопрос с ГИА – это второй больной вопрос, который по нему как бы все время и звонки, и вопросы, вот статус, опять же, что вот, в основном родители как звонят, что вот нас отправляют в школу, у него плохая память, внимание, да, он плохо учится, он, значит, не сдаст экзамен. Вот объяснение такое. Конечно, родителям рассказываем о том, что это опять определенная группа с нарушениями. В статье 79, если кто знаком с этой статьей, с пунктом 5, там, кроме того, что группа, о которой я говорила, слух, зрение, опорно-двигательный аппарат, расстройство аутистического спектра, да, задержка психического развития, там написано другие. Но это те нарушения и другие на самом деле, особенно если когда мы ставим, создаем условия, пишем рекомендацию для обучающихся при прохождении государственной итоговой аттестации, у нас есть другая категория детей, которым мы, да, можем поставить статус ОВЗ. Но это те дети, которые получили или какое-то заболевание, это очень серьезные случаи, вот, можно сказать, сиюминутно этого года, это или какие-то такие сложные травмы, или онкологические заболевания, тогда, да, они относятся к другой группе категорий, которым обязательно нужно создать в этот год, да, какие условия для прохождения государственной итоговой аттестации, как основного общего образования, так и среднего общего образования. Что касается тех обучающихся, которые вот мамы говорят, что ну вот в 9 классе, вот для чего нам нужен консилиум? И хорошее это распоряжение, и на самом деле очень нужная работа консилиума. Вот такой ребенок вдруг появляется в 9 классе. Адаптированную программу для задержки психического развития мы не можем уже ставить в 9 классе. Да? И вот консилиум, благодаря консилиуму, может выявлять этих детей в 6 классе, в 5 классе, в 7 классе. Да? Кто у нас, может быть, как-то был или не опознан, не узнал вот в начальной школе, но перешел в 5 класс. И, конечно, психолог знакомится со всеми детьми. И вот мог бы предполагать, да, и потом прорабатывается этот ребенок в консилиум. Вот консилиум смотрится, диагностируется и собирается консилиум, обсуждается этот ребенок. И все-таки есть какие-то предположения, но нужно позаботиться все-таки это раньше, в 5 классе, в 6. Ну, последний срок, ну, это в 7 классе. А в 9 классе это только может произойти, если какие-то, вот к другой категории, о которых я говорю, это какие-то очень критические состояния, да, это очень серьезные заболевания, которые произошли вот буквально недавно, и нужно оказывать этому ребенку помощь. Ну вот, наверное, вот такие вот, на такой вопрос я бы хотела ответить. Рубрику мы нашу будем продолжать. Вы, пожалуйста, пишите свои вопросы. На следующую рубрику вот я предлагала Юлии Валентиновне, значит, что мы поговорим все-таки о сопровождении, наверное, и как, может быть, разрабатывать и что учитывать, это сопровождение обучающихся в училище, да? Да, в колледже, в училище, вот как бы таким образом. Значит, дети младшего дошкольного возраста с поставленным диагнозом РАС и задержкой психического развития могут направляться на комиссию до установления статуса ОВЗ. Да, конечно. Вот эти дети, но тут ЗПП, задержка психического развития, наверное, Р. Или вы имели в виду задержка психолога? Ну, ЗПР, наверное, вы имели в виду, да? Да, вот если поставлены с диагнозом с РАС, вот они, да, вот у этих детей, если диагноз установлен и четко поставлен врачами, то они могут направляться на комиссию, конечно, безусловно. Ну, на этом, наверное, все. На те вопросы, которые волновали, наверное, даже в первую очередь нас, комиссию, да, мы вот как бы озвучили. Ну, всего вам доброго. Дорогие коллеги, вы сегодня выдержали целый рабочий день в такой напряженной теме. Я согласна полностью с Татьяной Александровной, с Ольгой Валерьевной, всеми остальными докладчиками в том, что проблема не возникает вдруг.
она не может возникнуть к 9 классу, и мы не можем обращать на внимание уже очевидное, да, когда ребенок выходит из окна, режет себе запястье или совершает какие-то противоправные действия. То есть это уже плоды того, что мы пропустили где-то глубоко в детстве. Поэтому я призываю вас всех обращать внимание на необычные поведения в раннем возрасте, уже в дошкольном возрасте, скажем так, да, когда мы можем обратиться к специалистам и через психолога, медико-педагогическую комиссию можем определить тот круг рекомендаций, ту помощь, которая бы помогла ребенку упорядочить поведение и в стандартном нормальном режиме получать образование, радоваться жизни и общению. Всем хотелось бы отметить еще следующее, что мы от вас ждем предложений, вам в свою очередь вышлем проекты алгоритмов, проекты перечня методик диагностических, которые нужно будет использовать в течение учебного года. Обязательно мы для дошкольников тоже такой пакет подготовим, проект с вами согласуем, чтобы это было практически значимо для всех педагогов, психологов, всех типов. Про СПО пока мы подождем, но вот были запросы про дошкольников и школьников, и этим мы займемся и постараемся к итоговому письму заключительному приложить эти проекты, чтобы вы с ними ознакомились и утвердились. Да, это важно, нужно или нужно немножечко доработать, чтобы мы с вами целым таким дружным коллективом выработали полезный документ. Работаем. Мероприятия по профилактике суицидального поведения, аутоагрессивного поведения находятся под контролем, будут мониторить Министерство образования Республики Коми, Министерство Российской Федерации. Поэтому если на базе учреждений еще не разработаны программы профилактики аутоагрессивного поведения, агрессивного поведения, других форм девиации, может, есть у вас комплексные программы или их нету, да, пожалуйста, разрабатывайте. Если есть у вас позитивный опыт, мы в рамках конкурса «ПСИ-перспектива» готовы рассмотреть их и дать гриф Министерства образования Республики Коми лучшим программам. Мы будем рады видеть и слышать вас по телефону 301-357, по электронной почте нам пишите отдел ППС @mail.ru, заглядывайте на наш сайт центра в рубрику «Методическое объединение педагогов-психологов». Там размещена будет вся информация, которая сегодня прозвучала, будут ссылки на вот этот вот семинар, это заседание. Можно будет пересмотреть, посмотреть те доклады, те сообщения, которые вам понравились, может быть, что-то вы упустили, куда-то вы ходили на занятия, уроки и так далее. Всем огромная благодарность за то, что вы принимаете участие активно в работе методического объединения. Желаю вам успехов и СПО мы тоже включим в наш перечень. Будьте здоровы!